Все, пойдем. Я прошу тебя, ну… Все хорошо. Ну да, смотри, здесь дети играют. Детки, Все в уйдите порядке, отсюда. не волнуйтесь, здесь. Давай. Я не смогу здесь Сможешь, проехать, сможешь. пожалуйста. Ну смотри, как места мало. Немало места, тут по полметра с каждой стороны. Давай. Вот, это твоя машина. Ты ее хорошо знаешь. Открывай. Вот. Ты все время рядом будешь? Я здесь, я стою. Садись, пристегивайся. Заводи. Угу. Так. Включай заднюю передачу. Давай. Оп. Все, и спокойно отпускай тормоз. Давай. Не переживай, все хорошо. Все, едем, видишь? Спокойно. Не гони так, не гони. Спокойно, спокойно. Там руль, смотри, по зеркалам. Стой! Это что происходит? Зоя! Зоя, я пошутил! Стой! Что же это такое? Максим, куда ты раздетый-то побежал? Нин, чего вы бегаете? Мы тут выезжаем, между прочим. Так, ну-ка, в машину все. Быстро. Давай, давай. Все? Ага, да. Давай, П. Ну, вообще было неплохо, кстати. С меня хватит. На самом деле очень неплохо. Нина, это что было? Тихо, ну ладно, перестань, ты чего? Слушайте, у нас хохма, короче. Зоя решила Максима вытащить на лекции, чтобы его из универа не выперли. Так, тишина! Так вот, он сказал, что он от нее в армию сбежит. Тишина там! Хватит матери Это мозг нормально. выносить. Было нормально. Было нормально, честно. Ничего, я спрятала. Я не Как буду ваши здесь. водительские успехи? Очень хорошо. Уже доехали вот почти. Ничего у меня не получается. Парковаться не получается, вперед не получается. И вообще я боюсь водить. Спокойно. Я же тебе говорила, надо было в нашу идти. Автошколу я давно из нее асы сделала. Ладно, ладно, не кисни, все нормально. Я с тобой как-нибудь после работы позанимаюсь. Мне вот интересно, где Валера? Да здесь, Валера, здесь! На поезд мы опаздываем. Ну хорошо. Что хорошего-то? Отлично выглядишь. Здорово. Здорово. Что стоим, время теряем? Время теряем? Где ты был, я спрашиваю? Ты опять кому-нибудь там в подъезде зацепил, глазки строил, да? Вот ее вечно накрывает. Ну, Вере Петровне помогал с третьего этажа. Там глазки не настроишь в жизни. Поехали, давай. Орлы? Сама Ты отъехала. веришь? Ты доехала почти до бордюра. Ну, в прошлый раз ты доехала до лужи. Ну, это же все уже, знаешь, какой успех. Все, я тоже. Ключи где? У тебя я поеду на маршрутке на Ну, работу. какая маршрутка, милая? Я тебя подвезу. Это же не страшно. Садись. Ну все. Удачного дня, трусишка. И тебе. Погоди. После работы забрать? Нет. Нет, я уйду пораньше и договорюсь с Ниной, она меня поучит водить. Ну все, пока. Ну, давай. До вечера. Здравствуйте. Здравствуйте, барышня. Здравствуйте. Скажите, а это вы врач-лаборант Петренко, да? Да, я. А скажите, пожалуйста, сколько вам моя жена заплатила, чтобы вы тест на отцовство подделали? Я подделками не занимаюсь. Да, безусловно, вы такими вещами не занимаетесь. Только она гуляет налево-направо, а отец ребенка я. Ну, все верно. Вот вероятность отцовства 99,9%. Да что вы говорите? Смотрите, в каждом значении локуса есть Да совпадающие… хватит мне про этих локусов, покусов. Меня Вы думаете, отпустите, я не пожалуйста. понимаю, чего она хочет? Она хочет алименты от меня получить. Это ваш ребенок. Вот Я так, хочу, так, чтобы вы так. доказали, что я не отец ребенка. Да, Паша, Понимаете? не надо показывать. Да уй... Охрана! Женька, боже мой. Зачем с этим человеком вообще разговаривал? Надо было сразу его к завлабу отправить. Родион бы ему… А вот и он. Здравствуйте. Здравствуйте. Молодец, а? Ну ничего не скажешь, а? Прямо перед лабораторией драки устраивать. А? Родион Иванович, Женя меня защищал. Даша, на вас напали.
В таком случае надо было полицию вызвать. Зачем полицию, Родион Иванович? Это же не маньяк был, это был просто недовольный клиент. Ах, недовольный клиент. А вы что, с анализами что-то напутали? Или нахамили ему? Нет. Конечно, только этим занимаемся с утра до вечера. Хамим клиентам и путаем их анализы. 2 лучших сотрудника. Смотри у меня, Зубрицкий. Доиграешься. Обожаю его. Ну, нормально ты водишь, нечего паниковать было. Как инструктор по вождению тебе говорю. Это потому, что ты рядом. Я когда сама, мне все время кажется, что я врежусь во что-то или собью кого-то. Ладно, водила, сейчас за Валерой заедем. Ничего, мне тоже поначалу страшно было. Привыкнешь. Конечно. Да ты прирожденный водитель. Я бы вообще никогда за руль не села, если бы... Ну вот зачем он подарил машину? Я же не скажу ему, зря ты это сделал. Тормози! Все, больше от дороги не отвлекаемся. Ну, молодец. Все хорошо. А ну стой. Ну стой, стой. Ты посмотри, гад, что делает, а? Ну, я ему сейчас устрою. Паркуйте где-нибудь здесь. У тебя совесть есть, курица ты крашеная! Это ваша знакомая? Знакомая? Я его жена, настрой детей, а тебе вообще ничего не светит, поняла? Так что уходи от моего мужа, пока я тебе папу не подбирала. Спокойно. У меня получится. Ой. Так что руки прочь от моего мужа, иначе я тебе патлы повыдергаю. Да успокойся ты, Нин, ну тут что ты творишь вообще? А ты вообще постеснялся бы около работы девок клеить? Какой клеить? Это хозяйка моего нового салона, где я работаю. Пока еще. Пока еще. Работаете. Что? Полина Сергеевна. Кто тебя сюда звал, скажи? Привет. Как покатались? Ужасно. Нинка с Валеркой разругались насмерть. Я испортила машину. Въехала в кого-то? Да. Нет, я припарковалась в столбик. А куда Нинка смотрела? На Валерку. Он там возле работы стоял, любезничал с какой-то барышней, прости. Ты что, родная моя? Ну ты чего, хорошая моя? Ну, Прости. все хорошо, ты цела, ты не ушиблась? Нет, прости. Да брось ты, это же просто кусок железа. Все застраховано, отремонтируют бесплатно. У тебя права не отобрали? Собирались. Вот негодяи. Но оказалось, что эти патрульные давние знакомые Нинки. Отлично. Она им поулыбалась, полюбезничала с ними. Прекрасно. И все. Мы отделались легким штрафом. Но зато потом Валера приревновал ее к ним. Боже мой, если они разведутся из-за меня, не дай бог. Да слушай, Дашуль, во-первых, они каждый месяц ссорятся, и это постоянно происходит. До сих пор не развелись, правильно? Во-вторых, почему мы все время говорим про этих пасечников? Давай, ты лучше теперь вот у меня спроси, как дела? А? Как у тебя дела? Садись. Дашка, Динеш приехал в город. Это глава нашей компании. Из Индии? Да, из Индии. Это шанс, которого я ждал всю жизнь. И если я смогу произвести впечатление на Биг Босса, я возглавлю наш филиал, а не этот придурок Есин. Подожди, как ты собираешься производить на него впечатление? О, тут у меня есть такой план. Я его в гости пригласил. К нам? Конечно, к нам, но не пасечникам же, Даш. Пойми, Динеш индус.
весьма религиозный человек. Ему важны не только профкачества соискателя должности, но и, так сказать, его быт. Понимаешь, семейственность. Я хочу показать дом, показать тебе. Ты у меня такая прекрасная, такая чудесная. Ты мне очень понравишься. Понравятся твои какие-нибудь кулинарные шедевры. Но надо же удивить человека. Так, стоп. Где я и где эти кулинарные шедевры? Это же готовить, нужно. Так, а Нинка тебе на что? Ну, если эта кукушка проморгала, и ты въехала в столбик, пускай отдувается. Дашунь, да без проблем. Серьезно? Конечно, я бы тебе и так помогла. Спасибо большое. Слушай, подожди, а что Олег-то насчет машины не ругался? Ой, золотой у тебя муж. Верный, спокойный. Зато у вас страсти кипят. Все, Нин, я да. пойду. Я завидую хорошо. даже вам. Ой, нашла чему завидовать. Максим, ну сюда. Позже. Ой, и дети у вас замечательные. Ага. Ой, Нин, я готова уже на искусственное оплодотворение, лишь бы ребеночек появился. А Олег не готов. И как тут не завидовать, когда у тебя 3 детей? Почти 4. В смысле? Ты что, беременна? Ну, помнишь, мы в том месяце поругались так сильно, чуть не развелись. Ну, а потом мирились бурно. Ну, как обычно. Ну, Валерка еще не знает. Я, честно говоря, не знаю, оставлять или нет, но все-таки 4. Конечно, оставлять, Нин, ты что? Это же дети, ты Да. счастье такое. Да, особенно такие кровопийцы, как у меня. Особенно от такого папаши, как Валера. Вот скажи мне, вот где он до сих пор ходит, да? Вот. Ах ты! Фу ты! Так. Ты что, через окно влез? Да. Ты с ума сошел? 2-й этаж. Да нормально, ну, ногой только зацепился, вот, грохнулся. Между прочим, это тебе. Слушай, ну ты мне валерьянки принес. Ты не мог, как все нормальные люди, через дверь зайти? Я же хотел сюрприз сделать. Как наш первый раз. В общаге, помнишь? Помню. Так, ну-ка не лезь давай. Почему? Почему? Потому. Ты где был? Где ты? Нет, мне скажи, где ты был? Свою шефиню ублажал, чтобы она тебя с работы не уволила, да? Да? Ты бы мог ради меня к нам в квартиру через окно полезть? Ты хочешь, чтобы я себе шею свернул? Нет, я романтики хочу. Не проблема. Завтра приду домой с цветами. А если у нас вдруг будет пожар, а входную дверь заклинит? Ты полезешь меня спасать? Милая, я предпочитаю, чтобы свою работу выполняли профессионалы. Я вызову спасателей. Значит, не полезешь. Что-то не так? Я плохой муж? Да вроде неплохой. Зарплату приношу. Не пью, тебя не обижаю. Не изменяю, как Валерка Нине. Ну чего тебе не хватает? Может, сюрпризов? Ах, сюрпризы. Будут сюрпризы. Разберусь со своим бигбоссом и устрою тебе сюрприз. Хорошо. Ой, простите. Привет. Привет. А ты тоже сюда? Тоже сдавать тест? У вас же вроде с Олегом нет детей. Или я что-то путаю? Да нет, не путаешь. Я просто здесь работаю. А, ты здесь работаешь? Ну да. Я не знала. Блин. Ладно, пойду в другую лабораторию. Подожди. Что-то случилось? Не волнуйся, я никому ничего не расскажу. Что у дочки генетические отклонения? Нет, нет.
Мне надо... В общем, мне надо узнать, от кого она. Ты же давно и удачно замужем. Или я что-то путаю? Ну да, замужем. Представляешь, объявился ее бывший парень, ее первая любовь. И уговаривают ее уйти от мужа, к нему. Анжела не знает, кто отец ее ребенка. И решила все выяснить, пока кардинально не изменит свою жизнь. Я обещала сделать ей тест быстро и анонимно. И никто ничего не узнает. Я уже знаю, Даш. Тебе нельзя доверять секреты. Всему городу разболтаешь. Я рассказала только тебе, никому больше не собираюсь. А Олегу своему? Нет, конечно. Он мне принципиальный. Узнает, что она изменяет мужу, сразу же уволит ее. Между прочим, она его подчиненная. А что ты такой злой? Дома проблемы? Дома у меня не проблема. Дома у меня жена. Она имеет свойство задавать вопросы. Как можно любить работу, на которой платят так мало денег, где клиенты тебя бьют и на которой ты постоянно задерживаешься? Ой. А я тебя сегодня хотела попросить прикрыть меня. К нам в гости приезжает начальник Олега из Индии. Прикрою. Спасибо. Угу. Ну что? Мне кажется, ничего. Ой, просто супер. Спасибо тебе большое. Так, ну, во-первых, супер будет, когда мы тебя как-то приведем в порядок. А со мной что не так? Ты не собираешься же, да, вот в джинсах индусов встречать? Я правильно понимаю, да? Дашунь, все готово. Динаш звонил, он уже подъезжает. Так, вроде. Все. Это что за маскарад? Ты опозорить меня решила? Это Нина придумала женственный образ а-ля индианка. Вечно Нинка придумает какую-нибудь глупость. Дашунь, так нельзя, правда. Иди переоденься во что-нибудь нормальное. Давай, давай, надо что-то приличное. Ну что ты, это никуда не годится. О, давай, быстрее, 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 быстрее. Delicious. Сами готовили? Yes, да. Yes, спасибо. Олег, у вас очаровательная жена. Благодарю вас. Я ее очень люблю. Хороший дом, хорошая жена. Где же дети-то? А деток, к сожалению, у нас нет. Пока. Ключевое слово «пока». Мы с супругой обожаем детей. Планируем завести 2 и, честно говоря, 3. Правда, любимая? Да. Я дома. Привет, ну как? Все просто волшебно. Я отвез Динаш прям к отелю. Он говорит, что у меня есть все шансы стать главой филиала. Зря ты соврал про детей. Ну как выкручиваться потом будешь? Фу, ты не думай об этом. Сейчас самое важное – возглавить филиал. Поднять прибыль, а потом уже про детей никто и не вспомнит. Да. Малыш, ну чего ты? Я же тебе уже 100 раз говорил, меня совершенно не смущает твое бесплодие. А я подготовил обещанный сюрприз. Да. Закрой глаза. Так, не открывай, не подсматривай. Все, готово. Вот.
Здорово, да? Это белое золото с настоящими изумрудами. Он тебе нравится? Привет. Привет. Спасибо тебе большое. Так, Все возвращаю. все получилось? Да. Хорошо. Я рада. Добрый вечер, тетя Даша. Привет. А куда это мы на ночь глядь собрались? В клуб с Зойкой. Да что ты? Помирились? Да. Ой, надолго ли? Мамочка, кто бы говорил? Все, пока, тетя. Давай, детеныш, иди гуляй. Спасибо. Боже ж ты мой, красотища ты какая. О, Олег подарил. Я рассчитывала на романтическое путешествие. Ой. Подарки должны быть статусная машина, белое золото, изумруды. Надо радоваться, что мужу на тебя денег не жалко. И, кстати, по-моему, он не один сюрприз обещал. Так, сюрприз. Что, кот? Что ж ты будешь делать? Тебя уже в воскресенье поспать не дают. Даш! А что за ребенок? А что дети кричат? Тю-тю-тю-тю. А что за ребенок? Я не Что знаю. случилось-то? Маленький. Ребенок. Я в магазин Смотри. вышла. Тихо. Это розыгрыши сейчас такие, да? Да не знаю. Даш, стой! Откуда ребенок? Я в магазин вышла и вот нашла. На тебе. Маленький. Тихо. Записка какая-то. Позаботься о нашем сыне. Да. Нет. Нет. А это, похоже, тебе. Приехали. Ну почему мне? С чего ты взяла, Нин? А кому? Кому хочешь? Он Олегу. Ну, здрасте. Коробка взяла стоит, да. А он на тебя похож? Вот ничего лучшего не придумал сказать. Олег, в отличие от тебя, жене не изменяет. Вообще-то да. Милая, я тоже не изменяю. Тебе. Вообще. Значит так, ты сейчас собираешь свои вещи, забираешь своего сына и катишься куда хочешь. Что ты несешь? Ты услышал меня? Ты меня услышь, я тебе клянусь, никогда и ни с кем. Нин, ну... Я тебе еще раз сказала. Ты собираешь свои вещи, своего сына и катишься отсюда. Это же ерунда какая-то. Я даже не Ах ты, хочу... зараза! Я тебе сейчас... Ребенок, Кати, а? не надо! Кто и где нашел ребенка? Я на лестничной площадке. Есть идеи, кто мог подкинуть? Нет. Давайте мне его. Давайте. А куда вы его повезете? Давайте. Сначала в больницу на осмотр, а потом в дом малютки. Распишитесь. Я? Да. Мы очень надеемся, что вы найдете мать этого ребенка. Конечно, искать будем. Найдем ли, шансы малы. Говорят, что роженица живет по соседству. Я провожу. Спасибо. До свидания. До свидания. Олег, может, про пасечников нужно было рассказать им? Ну зачем тебе конфликты с соседями? Я прошу тебя, остановись. Ну, я умоляю тебя. Ну, Господи, что ты творишь?
Я никуда не поеду, я ни в чем не виноват. Да, Нинка, да угомонись ты! С ума сошла, что ли? А дети! Сегодня дети вернутся с соревнований. Ты их встречать будет, ты мне скажи, кто? Своих детей я заберу сама. Ты разбирайся со своим сыном. Ты серьезно? Пошел вон. Пошел вон отсюда! Хорошо. Хорошо. Привет. Ну ты как? Да как? К гинекологу записался. Это скотина решила сломаться. А зачем тебе к гинекологу? Нин, ты не собираешься аборт делать? Нет, Даш, я собираюсь одна 4 детей поднимать. Вы помиритесь еще. Сейчас. А если Валера не врет? Нин, если мать этого подкидыша просто адрес перепутала? Алло, такси? Ну, подожди, пожалуйста. Ну, нельзя так разводиться, основываясь на каких-то домыслах. Сделай хотя бы тест на отцовство. Он не захочет, он будет орать, что это не его ребенок. Он нам для этого не нужен. В смысле? Сейчас. Алло, Жень, я сегодня опоздаю. Прикроешь меня? Это последний раз, правда. Спасибо. Не могу я никак забыть этого малыша. И вот решила заехать, узнать, как он. Ну, вроде здоровенький. Но еще не все обследования сделали. Это вот для него. Да. Какой же он крох. А можно мне его на ручках подержать? Да, конечно. Привет. Какой маленький. Здравствуй. Прости, это я на нервах. Представляешь, Дашка, я же клянусь ей, не на. Да у меня нет никого и не было никогда. Да-да-да. Валерочка, я хотела спросить, а у тебя есть окошко сегодня? Так хотелось, чтобы ты меня сегодня поймал. Нет. Ну, а после работы? Я же говорю, не могу, Вик. У меня пациент, что, не видно, что ли? Сами ко мне липнут, понимаешь, сами. Но я же не виноват. А у меня никого, никогда. Да. Вы не один. Валерочка, а вы скоро освободитесь? Я после сауны, и как раз было бы здорово. Господи, сейчас. Нет, не могу. Сегодня никак. Потом. Ну, как сговорились. Валерка, ну, не волнуйся. Я постараюсь Нину отговорить от развода. Правда? Угу. Дашка, спасибо, ты настоящий друг. Тебе спасибо. Ну? Да. Ты чё? Да, вот часами, наверное, зацепилась. Ну, спасибо, мне правда легче. Да, и тебе спасибо. Да, пока. Пока.
Привет. Привет. Я тебя жду. Скажи, результат теста еще не готов? Готов. Прости, я просто замоталась. Вот. Дочка твоя не твоего бойфренда. Это точно? Да. Ой, спасибо. Значит, от мужа, да? Ну, я оставлю, значит, все как есть. Может, это и к лучшему. Спасибо. Ты обращайся. Я побежала. Родион Иванович, простите, я все отработаю. Ну что вы, Даша, у вас такое горе. Вы вообще могли сегодня на работу не выходить. Мои соболезнования. Я пойду. Ты что Ивановичу сказал? А что, у тебя тетя умерла? С ума сошел? Нет у меня никаких тетей. Извини, ляпнул первое, что в голову пришло. А что я должен был делать? Тебя 3,5 часа не было. Это не опоздание, это прогул. Ты где так застряла? Доставала генетические образцы. Надо сделать тест на отцовство. Ты же никого не убила? Нет, это кровь Олега. Он утром палец порезал. Не понял, ты что, думаешь, что Олег тебя изменяет? Конечно, нет. Ты что? Ребенок, возможно, от нашего соседа. Его подкинули нам. Кого подкинули? Соседа? Ребенка. Из-за этого семья на грани распада. Если окажется, что Валерка не отец, возможно, все образуется. А Олег тут при чем? Ни при чем. Его материал я взяла для контрольного образца. Слушай, Нинка не сможет оплатить тест, поэтому Иванычу ни слова. Ладно. Хотя, зря ты это все затеяла. Влезать в чужие семейные разборки – это нарываться на неприятности. Занудство. Вот черт. Отец подкидыша все-таки Валерка. Что теперь делать? В смысле? Ты же хотела выяснить правду, ты ее выяснила. Как я теперь эту правду Нинке расскажу? Она спрашивает меня постоянно, надеется, что результат будет отрицательный. Это катастрофа. Они разведутся, мальчики останутся без отца. 4-й ребенок вообще не родится. Ой, куда я полезла с этой проверкой? Я ж тебе говорил. Ну что, ты сделала тест ДНК? Сделала. Ну? Ребенка от моего Валерки? Нет, он от Олега. Подожди, как это Олег? Он же тебя не изменял никогда. Выходит, изменял. Нин, прости, я не могу сейчас говорить. Пока. Даш, ты зачем такую чушь сморозила? Ляпнула первое, что в голову пришло. Как ты с моей тетей? Ну да, это же одно и то же. Как собираешься выкручиваться? Никто не поверит в отцовство Олега. Все знают, какой он примерный семьянин. Поверят. Если я скажу, что тест сделал ты. А больше ты ничего не придумала? Они сделают повторный тест, выяснят правду, и нас с тобой уволят. Если все сделать достаточно убедительно, никто ничего проверять не будет. Убедительно это как? Я все придумала. Я разыграю сцену ревности. Так, чтобы Нинка действительно поверила, что подкидыш от Олега. Ему я потом признаюсь. Он хорошо к ним относится и меня поймет. И простит. Классный план. А потом мы сможем усыновить этого подкидыша. Ну, все и так будут думать, что это сын Олега. А у меня, наконец, появится мой ребенок. Даш, женщина, ты ненормальная.
Женька, у нас есть шанс спасти одну семью и еще не родившегося ребенка. Привет. Здорово. Что, Нинка решила тебя простить? Очень смешно. Меня из дома выгнали, а ребенок твой. Чего? Что чего? Это твой ребенок. Совсем крыша поехала? Ага, поехала. О, Даша. О, наконец, мы тебя ждем. Что за собрание? Собрание. Ты объясни, пожалуйста, кто отец этого подкидыша? Что и требовалось доказать. Что? Дашенька вообще не в курсе. Вы все это выдумали, чтобы помириться. А меня выставили полным мерзавцем. Ничего не выдумали. Ну? Даш, что ты молчишь? Даш! Я действительно делала ДНК-тест. И я? И? Отец ребенка Кто? ты. Ага! Ага! Этого не может быть, это невозможно, ребята. Вот результаты сравнения. Это Валера и подкидыша, а это сравнение с тобой. Во, Валеры тут нет. Как же так? Ты тайно взяла образец моего ДНК? А почему меня вообще никто не спрашивает? Твой образец я брала как контрольный. И я вообще не предполагала, что так все. О, я понял. Это розыгрыш, да? Ты прикалываешься. Ты просто Валерка выгораживаешь. Хорошие шуточки. Тест я делала не одна, и если хочешь, можешь уже не спросить. Давай, набирай. Набирай. Чтобы у меня были внебрачные дети, да это смешно. Звони. Тоже мне святой, дай да. сюда. Евгений, здравствуйте. Это Олег. Я по поводу теста, да. Слушай. Да вы там офонарили, что ли? Вы понимаете, что это незаконно? Фу на вас. Дашка, ты меня, конечно, спасла. Да подожди. Спасибо тебе большое. Даша. Олег, подожди, я не успею за тобой. Подожди, пожалуйста, да, я тебе все объясню. Чего, позорил Да, меня я тебе на всё весь объясню, дом, пожалуйста. перед всеми соседями. Даже не надейся, что я тебя прощу. Олег, прости. Олег. И оправдываться перед тобой я тоже не буду. Вызываемый абонент временно недоступен. Олег.
куда-то уезжаешь? Командировку. Все взяли, орлы? Да. По местам? Даш! Сейчас. Валерчик, отведи детей сон. Ладно, мне что-то нехорошо. Да? Хорошо, любимая. Ляг, поспи. Да-да-да. Привет. Привет. Как? Хорошо. Я сказала Валерчику про ребенка. Решили рожать. Молодцы, здорово. Ну, а у тебя как? Олег в командировку уехал. Так. Запланировано или характер показывает? Ой, Нин, я не знаю, что и думать. Он зачем-то стащил у меня из сумочки этот ДНК-тест. Ну, все понятно. Он хочет поехать к матери подкидыша, прижать ее, заставить забрать ребенка. Нет. Этого быть не может. Даша, все может быть. Все может быть. Тебе давно вообще надо было за ним проследить. Ты понимаешь, что у него эти командировки почти каждый месяц? Чего ты кричишь? Ты понимаешь, что он к любовнице мотается? Родион Иванович, доброе утро. Доброе. Скажите, а вы бы не могли дать мне на несколько дней отгул? С чего это вдруг? Мне в деревню надо уехать. Тетю помянуть. Тетя. Ну, тетя это святое. Поезжайте, конечно. Спасибо большое. Алло? Анжела, это Даша. Мне нужна будет твоя помощь. Привет. Иди сюда. Держи. Это список городов, которые он собирается объехать, и гостиницы, в которых он обычно останавливается. Только никому не говори, что я слила тебе информацию, иначе меня уволят. Да, конечно. Спасибо тебе большое. Все, пока. Пока. Тань, ну, за арест нужен билет. Ну, может, какая бронь есть, ну. Плацкарт? Ну, подойдет плацкарт, да. Ага. Послезавтра. Нет, он поехал на машине. Сегодня уже будет. Да, хорошо. Нет, спасибо, не подойдет. Слушай, может, автобусом? Да нет, я узнавала, на автобус билетов нет. Ладно, поеду на машине. И сервисы позвонили, сказали, что уже починили. Сама по трассе. Ты по городу ты еле ездишь. Нет, лучше дома сидеть и с ума сходить от подозрений. Так. Я с тобой поеду. Здрасте вам. А работа? Ну, скажу, что заболела. А дети? А Валера? Да ладно, нормально. Спасибо. Даже не думаю куда-нибудь срубить. Господи, я даже не думал. Ну хорошо. Ну хорошо. Да, еды я наготовила. Так что не скучай. Все, поехали. Нин, может, ты поведешь пока? Кому тренироваться надо, тебе или мне? Нин, пожалуйста. Ладно, давай. Чтобы Олег нас не заметил. Да, и замаскироваться надо. Ты взяла что-нибудь? Очки, шляпу? Да нет, я как-то не подумала. Не подумала. А я подумала. Все взяла. Нин, ну мне до сих пор в голове не укладывается. Мы столько лет вместе прожили. Ой, слушай, хочешь честно? Мне всегда казалось, что он какой-то слишком правильный. Это смс-ка по ошибке к нему пришла. Ну да. А еще он с мамашей этого подкидыша тоже по ошибке переспал. Даша, хватит себя обманывать. Смотри уже правде в глаза.
Ну-ка, соберись. Соберись, я сказала. Зря мы все это затеяли. Он просто с сотрудниками встречается, документы какие-то свои обсуждает. Ну, ты же сама видишь, нет у него никого. Угу. А ребенок тогда откуда? Не знаю, может, донором спермы был. Даш, ну, конечно. Зарабатывал тебе на машину, на сережки. Ничего умнее не могла придумать? Ой, я устала. Мы целый день мотаемся за ним, и все без толку. Пожалуйста, поехали в отель. Подожди, он явно кого-то ждет. Он работает в фармацевтической компании. Он мог в эту аптеку просто поставлять лекарства. Вот. Здравствуй, Катя. Что тебе нужно? Я тебе говорила, видеть тебя больше не хочу. Просто лекарства поставляю. Угу. Ну-ну. Да подожди ты! Я просто хочу с тобой поговорить. Ты можешь послушать. Да замолчи ты! Чтоб тебя! Не, может, просто это знакомая? Пошли, будешь сидеть и мучиться. Женщина, подождите. Женщина, подождите. Нина. Женщина. Нина, подожди. Да подождите вы. Помощь нужна? Не трогайте меня. Что вам нужно? Слушайте. Вас Олег послал за мной следить? Нет, мы сами следим за Олегом. Зачем? Я его жена. Мы расстались год назад. Да долго ваш роман длился? 3 года. Он говорил, что у него больная жена. Что? И он не может с ней развестись, пока она не выздоровеет. Нина, А потом я поняла, что он просто голову мне морочит, и послала его, а сегодня он явился. Дашунь, тише. Бред какой. Не трогай меня. Хорошо. Скажите, а вам правда малыша подкинули, или он опять врет? Правда. Сообщения он вам какие-то посылал?
Вы рожали от него ребенка или нет? Никого я не рожала. Я давно заблокировала его номер. Слушайте, может, у него в городе кто-нибудь есть, не знаете? Откуда я знаю? Разбирайтесь сами с этим козлом. Как вообще? Дашунь, Даш, давай мне ключи, я поведу, а ты успокоительное примешь. Да я спокойна, Нина! Я спокойна, как это вообще может быть? Я не понимаю. 7 лет мы с ним жили. Он не изменял направо-налево. Вообще 3 года она с ним. Дашунь, мы домой едем, да? Дашунь? Да, мы едем домой, правильно? Значит, ты едешь, я отвезу тебя на вокзал. А я еду за ним. Зачем? Убедиться, какое количество любовниц у моего очень верного мужа. Я бы тоже ему врезала. Я ничего не понимаю. У него что, в каждом городе любовницы? Пошли. Он что, извращенец? Я так понимаю, что это только бывшие, а есть еще и настоящие, про которых он точно знает, что в этом году никто из них не забеременел и не родил. Ты права. Так. Ну все. Поехали домой, а? Или так и будешь мазохизмом заниматься? Поехали. Давай ключи. Все равно не в состоянии, я поведу. Приветствую. Привет. Привет. Куда пропала? Дела были. Что соседи? Поверили, что подкидыш от Олега? Да. Помирились. Теперь у них все хорошо. А ты чего грустная? Что, Олег, ты ему рассказала? Простил? Женька, у него куча любовниц. Он теперь ездит всюду, среди них ищет маму подкидыша. У кого любовница? У Олега? Я сама их видела. Всех. О, черт. Значит, правду ты ему так и не сказала? Я не успела. Теперь уже нет смысла в этом во всем. Прости, я втянула тебя в это.
Привет. А что происходит? Что происходит? Я развожусь с тобой. Это, кажется, твое? Это тоже ты покупал. Ты чего? Это все из-за этого глупого, явно ошибочного теста? Я следила за тобой. Что? Я видела всех твоих любовниц. Динка надоумила? Ты думаешь, я такая идиотка? Я сама не могу додуматься. Все, забирай, пошел вон. Даша, Даша, послушай, пожалуйста, внимательно. Все не так, как ты навоображала. Да неужели? А как? Да эти женщины, они для меня ничего не значат, понимаешь? Это прошлое. Я встретил тебя, полюбил и их бросил. А мне кажется, было по-другому. Это они тебя бросили. Потому что поняли, какая ты сволочь. Так, вот ты сейчас договоришься. Ты чего? До развода? Так я сама тебе с удовольствием его дам. Или что, может, ты пить меня начнешь? Спокойно, спокойно. Мы все решим цивилизованным образом. Давай цивилизованно пойдем в ЗАГС и разведем. Нет, нет! Стоп. Развода не будет. Ты что, хочешь мне карьеру поломать? Ничего, что ты мне жизнь поломал. Да неплохая у тебя, между прочим, жизнь. И будет еще лучше. Я с тобой жить не буду, и точка. Я тебя услышал? Тогда давай сохраним брак фиктивно. Сейчас. Даша, у меня Динеш. Ты его видела. Если я разведусь, то все, это конец. А я готов тебе платить. Каждый месяц $300 вместо твоей этой вот зарплаты, на которую не проживешь. Плюс к ней это будет очень даже неплохая сумма. Да? Очень хорошо. Ты слышишь, что ты говоришь? Ты что, покупаешь меня? Как этих своих? 500. 500 и никаких сексуальных обязательств. Убирайся. Пошел вон. Убирайся. Давай. Квартиру мои родители покупали. Ты не имеешь на нее никакого права. Так я тебя засужу, поняла? Тебя и твою лабораторию. Что? Что слышала? Что, страшно? Я найду лучшего адвоката. И вашу шарашкину контору под плинтус закатаю. У меня есть все основания. Незаконный забор генетического материала у меня раз. У подкидыша 2. Тест ты сделала нелегально, то есть мимо кассы 3. Да и вообще твое заключение не имеет никакого законного основания. Это подлог, это преступление 4. Ты с работы пробкой вылетишь вместе со своим этим лаборантом, дружочком. Ты не сделаешь этого. Не сделаешь, скандал коснется и тебя. Поверь ты мне, если я лишусь должности, догорело все огнем. Ну мы договорились? Или мне уходить? Черт с тобой. Оставайся. Вот и хорошо. Не трогай меня. Как скажешь, любимая. Спать на диване будешь? Да, солнце мое? Милая, пора ехать. На работу опоздаем. А я еще не готова. Ну ладно. Анжела. Да, это Даша, привет. Я понимаю, это слишком нагло с моей стороны, но
меня к тебе еще одна просьба. Даш, быстрей. Даша, у них скоро закончится совещание. Быстрей. Спасибо. Нашла? А что конкретно ты ищешь? Может, мне на глаза попадется? Да. Так, один документ. Слушай, что у вас там вообще происходит? Вы наследство какое-то делите? Типа того. Спасибо тебе еще раз за помощь. Прости, больше я тебя не потревожу. Ну, пока. Нашла бланк, дорогая? Нет. И не найдешь. Ключи. На выход. Домой. И больше меня не зли. И ты смирилась? А что мне остается делать? Плюнуть на все и разводиться? Нельзя из-за угрозы увольнения жить с манипулятором и предателем. Одним увольнением дело не ограничится. Олег раздует такой скандал. Под ударом окажутся все сотрудники лаборатории. Заявят, что у нас постоянно незаконные тесты проводятся. Пришлют комиссию, начнут расследование. Не дай бог, выяснится, что результаты теста были подделаны. И что отец подкидыша Валерка. Пасечники разведутся. Нас с тобой вообще уволят, что мы не сможем нигде работу найти после этого. Даш, ты нагнетаешь. Неужели твой Олег настолько подлец? Настолько. Ты хочешь убедиться в этом? Я нет. И что дальше? Всю жизнь будешь терпеть мужа-придурка? Надеюсь, что Олег уже скоро получит свое повышение, ему будет неважно, женаты мы или нет. Мы разведемся, не афишируя ничего, и все. Здравствуйте. Добрый день. А я вот еще принесла малышу. А где он? В больницу забрали. Как в больницу? Что-то серьезное? Обнаружили пилоростоноз. Сужение привратника желудка. Будут готовить к операции. Как операция? Он же маленький такой. Но по-другому эта аномалия не лечится. А если ничего не сделать, малыш может погибнуть. Олег, мне нужно с тобой поговорить. Дарья, мне сейчас совсем не до разбора. Олег, это очень важно. У меня проблемы на работе. Есин, зараза, вообразил себя эффективным менеджером. Представляешь?
устраивать тимбилдинги, мозговые штурмы. И знаешь что? Динеш уже сомневается в моей кандидатуре. Вот черти, блин. Олег, это очень важно. Это касается ребенка. Какого ребенка? Олег, сына твоего. Ну и что с ним? У него аномалия развития желудка. Я была в больнице, разговаривала с врачами. Он сейчас в реанимации. Его собирались готовить к операции, держать под капельницами 3 дня. Но началась какая-то жуткая пневмония. В общем, он очень в тяжелом состоянии. Олег, послушай меня, ему нужна помощь, лекарства, деньги на лекарства. Поможешь? Ты навещала моего сына? Ну, конечно. Я думал, ты его ненавидишь. Олег, как можно ненавидеть ребенка, да еще в таком тяжелом состоянии? Я все понял. Ты скучаешь по мне, да? Поэтому к нему поехала. Олег, думай, что хочешь. Ты деньги дашь? Конечно. Все, что пожелаешь. Иди сюда. Ты что делаешь? Мы же договорились с тобой. Смотрят. Нинондра сумку забыла. Привет. Здрасте. Привет. Привет, соседи. Пойдем в кино. Идем. Говори, какие лекарства. Вот весь список. Я тебе сейчас прочитаю. Анжела, вот так. Все? Крепим. Ага, да. Так. Как? Чуть-чуть выше правой, да. Правее. Нормально? Ага, хорошо. Да. А что это? Здравствуйте. Мы с женой пытаемся помочь этому ребенку. Он круглый сирота, тяжелое заболевание, требуются деньги на операцию. Вот решил бросить клич среди сотрудников, собрать необходимую сумму и спасти жизнь этому малышу. Charity. Да. Благотворительность – это священный долг любого человека. Здорово. Я тоже хочу помочь этому ребенку. Спасибо. У вас очень доброе сердце. Я дома. Дашунь, ты где? Привет. Смотри, собрал кучу денег для нашего малыша. Поедешь завтра со мной в больницу? Что значит нашего? Ты же хотела ребенка. Стоп, это запрещенный прием. Даш, погоди. Слушай меня внимательно. Понимаешь, меня осенило. Это же наш шанс. Наш с тобой и Витин. Какой Витя? Мальчик. Пусть он будет Виктор. По жизни победитель. Если не нравится, выбирай любое другое имя. Олег, я вообще не понимаю, о чем ты говоришь. Давай его усыновим. Я думаю, ты в курсе, что я не нашел его мамашу. Это была какая-то мимолетная интрижка. Такого подробностей твоих похождений мне вообще мало интересно. Я знаю, прости. Но ребенку нужна семья. Он совсем один, и он такой маленький. Ему нужна забота, тепло, любовь, в конце концов. Даш, ну кто, если не мы? Если ты таким образом пытаешься меня вернуть, то напрасно. Нет. Я хочу спасти сына. И обеспечить ему достойную жизнь. Даш, я хорошо тебя знаю. Ты будешь самой лучшей в мире мамой. Ну подумай. Тяжело больного ребенка никто, кроме нас, не возьмет. Он останется один. А я уже позвонил в органы опеки, договорился. Завтра нас ждут. Нет, если тебе все равно, я отменю, это не проблема. Подожди. Я согласна. Ты ненормальная? Мазохистка? Не смей ставить на себе крест. Рано или поздно разведешься с этим своим уродом. Встретишь нормального мужика. И сможете тогда установить другого малыша. Я нужна этому малышу, а не другому. Это Олег тебе внушил? Манипулятор хренов. Нет, я сама так чувствую. Я вмешалась в жизнь этого малыша.
И я несу за него ответственность. Непонятно? Непонятно. Ну, совершила ошибку, со всеми бывает. Что теперь, всю жизнь за это расплачиваться? А ты правда считаешь, что ваш ребенок будет счастлив в этой вашей фиктивной семье? Что ты орешь на меня? Я всю жизнь с Олегом прожила. Может быть, я только сейчас понимаю, как сильно им дорожу. Ты серьезно? Мазохистка, делай, что хочешь. О, давай, давай. Садись, поехали в органы опеки. У меня есть еще время, я сама доберусь. Так, Дарья, давай ты не будешь демонстрировать независимость. Нас должны видеть вместе. Помнишь? Садись. Помню. Да, кстати, и давай пока не будем говорить никому, что Витя мой сын, хорошо? Ну, мало ли инспектор начнет копаться в прошлом или на работу позвонит, сама понимаешь. Понимаю. Хорошо. Фу. И, кстати, Нинке скажи, чтобы она никому не проболталась, а то она со мной отказывается общаться. Скажу. Вы знаете, мы вместе уже давно. И уже 5 лет пытаемся завести своего ребенка, но, увы. И поймите, как только мы увидели этого подкидыша, мы оба в него буквально влюбились, понимаете? Глупо признаться, но между собой мы уже называем его сыночком. А вы в курсе, что мальчик тяжело болен? Разумеется. Разумеется, никакие трудности нас не пугают. Деньги вообще это не проблема. Мы уже все собрали вот на операцию, на лекарства. Все это передали врачам. Если надо, поедем за границу. Ну, за границу в ближайшие месяцы не получится. Усыновление – это очень длительный процесс. Вам понадобится собрать массу документов, закончить курсы будущих усыновителей, пройти собеседование с нашими психологами. И это только в том случае, если не найдется в ближайшие месяцы мать. Очень жаль. Мы вообще-то надеялись усыновить его уже завтра. Но надо так надо. Значит, запасемся терпением и сделаем все, что вы скажете. Правда, любимая? Нет, Даш, я не могу понять. Мало того, что ты… Осторожно. Мало того, что ты ему все измены простила, так ты еще и его ребенка решила усыновить. Ты святая, что ли? Нин, ты знаешь, как сильно я хочу ребенка. Ну не от любовницы же мужа. Ладно, все, я молчу, а то мы опять поссоримся. Я только одного понять не могу. А как он тебя уговорить-то смог? Он тебе что, золотые горы обещал? Или что, не изменять никогда? Я сама от себя этого не ожидала. Решила дать Олегу второй шанс. Не, ну ты точно святая? Здравствуй, малышка. Как поживаешь? Да, я тоже соскучился. Угу. Может, увидимся? Давай, заеду сегодня. Да. Я приеду, да, моя хорошая, конечно. Конечно, да, я и целую тебя, крепко целую. Давай, пока. Что? А ты не понимаешь. Что не понимаю? Ну, как, меня из спальни выставили, секса у меня нет. А мужские потребности есть? Нет, конечно, если ты хочешь. Не трогай меня, не хочу. Ну, тогда я правда не понимаю, в чем дело. А ребенка как ты собираешься воспитывать? Он подрастет, узнает, что у его папочки куча любовниц. Об этом ты подумала? Дашенька, если его мама не будет кричать о том, что у папы куча любовниц, он ничего не узнает. А, кстати, я записал нас на курсы молодых родителей. Что? В эту пятницу вечером. Пометь себе. Спасибо, что предупредил. А если у меня дела? Какие у тебя дела?
Свидание. Стоять. Кругом. Помоги мне с галстуком, пожалуйста. У меня сегодня важная встреча. Я должен быть безупречен. Олег Борисович, вот отчеты, которые вы просили. Угу. Спасибо. А как малыш, ему уже лучше? Вы знаете, тяжелое состояние. Я верю, что он выкарабкается. Мы с супругой решили его усыновить. Правда? Какие вы молодцы. Спасибо. Анжел, я только попрошу, пожалуйста, между нами никому. Я не хочу, чтобы кто-то подумал, что я таким образом пиарюсь. Конечно, я никому. Спасибо. Олег Борисович. Я никому. Старик, это правда насчет ребенка? Ну да. Олег, поздравляю тебя. Это так круто, что вы решили спасти малыша. Светочка, ну кто если не мы, да? Ты же понимаешь. Этим детям нужны именно. Давай потом. Ой, извините. Поздравляю. Благодарю. Свет выключи, что такое? Сработало! Что сработало? Пьяный, что ли? Тють-тють. Короче, Динеш узнал, что мы усыновляем малыша. Есин в пролете, а я, вуаля, новый директор компании. Подожди, я не поняла, ты ради этого ребенка усыновил? Какая ты скучная баба, Дашка. Ну, порадуйся за мужа. Я за тебя рада. Это все? Все. Нет. Это не все. Послезавтра Динеш улетает. Поэтому завтра я пригласил его к нам в гости. Как гости? Зачем? Благодарить человека за назначение. А я здесь при чем? Веди его к одной из своих любовниц. Сбавь тон. И веди себя прилично, чтобы вечер получился не хуже, чем предыдущий. Ты поняла? Я ничего готовить вам не буду. Нинка пускай приготовит. Она вам не кухарка. Закажи что-нибудь. Так, значит, ты сейчас сама все закажешь в ресторане. Понятно? Вот тебе карта. И улыбайся. Я прошу тебя, улыбайся. Я хочу взять няню. О, это ни к чему. Послушайте, у нас есть четкий план. Как только мы берем малыша, Дарья тут же уходит с работы. Она сможет заниматься домом, малышом, семьей, а я, в свою очередь, полностью, всеми своими силами отдамся развитию нашей компании. Дарья,
I don't think she likes that idea. Мне кажется, ей это не нравится. Она... Вы что? Это вообще ее идея. Она сама это предложила. Правда, любимая? Yes. Дарья, что это было? Я, кажется, просил тебя быть приветливой, а ты сидишь весь вечер с кислой миной. Ты за меня будешь решать, работать мне или нет? Да на кой черт нам нужна эта няня? С твоей нищенской зарплатой, вот ей-богу, лучше сидеть дома. Тебя забыла спросить. Ну, я понял, да. Ты мне просто завидуешь? Тебе жалко, что у меня пошел карьерный рост, и ты пытаешься все испортить. Что ты несешь? Корчит из себя барина. На, убирай за ним сам. Что? Да ты... Неужели скандалит? Петренки? Все, с меня хватит. Стоять! Куда собралась? Так не пойду, Дима. Ты никуда не пойдешь. Пусти меня, я сказала. Пусти. Кто там? Свои. О, привет, ребят. Олег, а что у вас случилось? Да ничего, все в порядке. А где Даша? Глухие, Даша! Даш! Что Ё-моё. случилось? Даш, ты в порядке? Ты жива? Все хорошо, все хорошо. Ребят, Ничего себе, все в да порядке. вы чего, ребят? Там мы просто ужинали. Дашка споткнулась и за скатерть схватилась, а посуда об пол. Хлопысь. А вы что подумали? Подумали, что мордобой. Вообще да. Какой у нас мордобой может быть? И мои две возьми, пожалуйста. Ну-ка, замри. Чего? Это что такое? Он тебя бьет? Нет, я сама ударилась. Не ври, это следы от пальцев. Зачем ты терпишь этого подонка? Не твое дело. Пойду поговорю с ним. Жень. Жень, не надо! Зубрицкий, ты куда? По делам. Женя, подожди! Даша, что происходит? Да стой! Стойте. За той машиной. Да. Распустил ты сотрудников, Иваныч. Не говори, Михалыч. Спасибо. Thank you. За мной. Ну что, я вызвала такси? Так, никакого такси. Я сам отвезу в отель, потом в аэропорт. Такси отменяй. Позвольте вручить от нашего коллектива. Браво! Мужчина, вы куда? Олег! Может, я на пару слов? Ты видишь, я занят. Пожалуйста, очень надо, давай отойдем. На минуту. Что ты хочешь? Я за Дашу. Что происходит? Это какой-то сумасшедший. Сейчас его уведут. Босс, все Вы босс этого подонка? Женя, отпустите его. А вы кто? Охрана, уведите немедленно. Я коллега его жены, он ее бьет. Оставьте его. Это правда? Конечно, неправда. Какие-то выдумки. Что ты молчишь? Покажи мне свои руки. Покажи. Это правда. Да не верьте, это они любовники. Это я жертва. Все нормально. Олег, ты уволен. Как? Господин Динеш. Подождите, мне все объясню.
Вам это просто так с рук не сойдет. Оба пожалеете. Он едет за бланком. Подаст в суд на лабораторию. Понимаю. Попробуем перехватить. Вроде не домой едет. Не домой. Догадываешься, куда? Он сюда повернул. Черт, упустили. Кажется, я знаю, куда он собрался. Что за черт? Простите. Может, что-то срочное? Да, Даша. Привет. Привет. Скажи, Олег у тебя не просил ничего спрятать? Нет, ничего не просила. Что? У меня к тебе дело будет очень важное. Если все-таки Дашка от меня уйдет, я хочу, чтобы она ни в чем не нуждалась. Поэтому открыл специальный счет в банке. Вот здесь все документы. Пускай у тебя полежат, ты там спрячь куда-нибудь. Ну, если разведемся, отдашь ей. От меня она ничего не возьмет. А от тебя возьмет. Пожалуйста, не ври, это очень важно. Валера, он украл у меня бланк с тестом ДНК. У меня у лаборатории будут неприятности, пожалуйста. Нет, ну бланк он мне никакого не давал. Валер, ну мы же еще не закончили. Да, сейчас. Ну, Валер. Сейчас. Долго еще ждать? Валер. Нельзя! Можно, пустите, я почти родственник. Нет. Девушка, да я на одну минуту. Ну, что ж такое, Валер, помнишь? Валер, дай Выйдите папку. немедленно! Валер, дай сюда папку, пожалуйста. Выйдите! Дай, секундочку. Девушка, Валер, сейчас. он- Сейчас в коридоре, да? Папочка. Светочка, тихо. Все, Я прошу прощения. в коридоре. Спасибо, извините. Беги. Давай. Спасибо. Фу. А где бланк? Какой бланк? Тест на отцовство. Ты же говорил, там банковский счет для Дашки. Дружище, я тебе потом все объясню. Это какая-то важная улика, понимаешь? Я не видел бланка никакого. Может, уборщица выбросила? Ах ты предатель. Я тебя другом считал. Да в гробу я видел таких друзей. Даша, вон. Давай, иди. Руки. Руки. Это я тебе должок вернул. Вы что себе позволяете, работнички, а? Сбежали в разгар рабочего дня. А это что такое, а? Ты с кем опять дрался? Вот только не надо. Не надо мне рассказывать сказки про недовольных анализами клиентов.
Что, опять из-за нее? Слушайте, у вас ваш роман, что ли? Нет. А что? Я жду объяснений. Родион Иванович, У меня пытались отобрать очень важные документы, а Женя меня спас. Ты получил по лицу. Значит так, Даша, берите отпуск и приведите себя в порядок. А то вечно на вас нападают. А вот ты, Зубрицкий, ты будешь работать 2 недели без выходных. это несправедливо. Справедливо? Я согласен. Тоже мне герой. Дашунь, почему он взял твою машину вместо своей? Он ее продает. Слушай, как продают? Это же подарок. Мы разводимся, он хочет собрать все свои вещи. А подожди, она разве не на тебя оформлена? Мне все равно. Пусть забирает все, что ему принадлежит, и уходит. Знаешь, ты молодец. Правильно. Самое главное, что ты решила послать этого козла. Все. Что ты не расстраивайся? Знаешь, что завтра? Разводитесь. Это все очень сильно усложнит. Вам придется по новой собирать документы, проходить собеседование. Да и вообще это... Ну, хоть какой-то шанс у меня есть. Я могу себя обеспечить. У меня квартира есть. В конце концов, я здорова, вредных привычек нет. Но закон не запрещает одиноким гражданам усыновлять детей. Но, как правило, в приоритете у нас только полные семьи, понимаете? Я понимаю. Но ребенок мне уже как родной. Вы это понимаете? Пожалуйста, ну хоть что-нибудь можно сделать? Мы попробуем. И учтем ваше участие в судьбе мальчика. Думаю, для начала нам нужно будет оформить опеку. Хорошо. А уже потом, через несколько месяцев, приступать к процедуре усыновления. Тогда будет больше шансов, что суд примет положительное решение. Угу. Даша. Привет. Привет. Ну, привет. Привет. Как отпуск прошел? Вот, О! развелась, да. Подала новую заявку в органы опеки. Документы собираю. Хожу на курсы усыновителей. Тимура прооперировали, но он выздоравливает. Ты его Тимуром назвала? Да, я всегда мечтала, что у меня сына звали Тимур. О, я сейчас за сумкой. Как Олег? Не появлялся? Нет, уехал где-то делать карьеру. Здесь ему уже ничего не светит. Конечно, ничего не светит. Не боишься, что он вернется и предъявит права
на ребенка? Он ведь до сих пор считает его своим сыном. Нет, ребенок его не интересует. Но он же разыскивал его мать. Ну, да, он хотел убедиться, что она его не будет шантажировать. Все. Я очень надеюсь, что он сюда больше не вернется. Даш, я рад тебя видеть. Идем. Других родителей найдут. Но вы же сами прекрасно понимаете. Одной вам будет очень тяжело обеспечить достойную жизнь мальчику. Он перенес недавно тяжелую операцию. А вдруг снова понадобится дорогостоящее лечение? Что вы будете делать? Он ни в чем нуждаться не будет. У него со здоровьем все в порядке. Нужны будут деньги, я найду. Я одолжу. В конце концов, я на подработку пойду. Даша, у вас и так полный рабочий день. Если вы пойдете на подработку, у вас вообще времени не останется на мальчика. Или вы хотите, чтобы он рос в ясли? Я сама буду его воспитывать. Даша, я искренне верю, что вы привязались к этому мальчику. Но поверьте, его хочет усыновить очень хорошая семья. Они обеспеченные люди. Она домохозяйка, она сможет дать ему любовь. Это мой сын. Он меня мамой называет. Слышите, мамой! Вы обещали мне, что я смогу его забрать! Даша! В конце концов, решение принимаю не я, а опекунский совет. И для нас главное, вы уж меня простите, не эмоции взрослых, а интересы ребенка. Сейчас выпьешь, станет легче. Ну, что у вас опять случилось? А это что такое, а? Пьянка? В лаборатории? Какая пьянка, Родион Иванович? Я пытаюсь Даше стресс снять. И не отдают Тимуру. Что значит не отдают? Нашлись биологические родители? Нашлись богатые умники, дали на лапу инспектору опеки. И все. Им сразу зеленый свет. Не факт. Факт. Тебе просто не говорили, пока ты оплачивал лечение Тимура. Все, ребенок здоров, можно отдавать богатым. Вот сволочи. Дашенька, знаете что, а вы ступайте домой, попейте успокоительное. Родион Иванович, да? Можно вас? В своем уме. Посмотрите на нее. Какой успокоитель, чтобы он дома таблеток наглотался. А что ты на меня шипишь, Зублицкий? Надо же что-то делать. Надо. Давайте напишем обращение от лица всего коллектива. Устроим скандал в органах опеки. Пусть знают, что за Дашу есть кому заступиться. Нет, скандалить я не пойду. Я пойду скандалить. Вы просто на официальном бланке напишите обращение с печатями, чтобы посолиднее выглядело. Чего вы стоите? Идите, время идет. С печатями? С печатями, Родион Иванович, с печатями. Ну, Зублицкий. Ладно, сделаю. Следующий.
Лиль, привет. Привет, Женька. А ты что тут делаешь? Ищу инспектора, который занимался делом Дарьи Петренко. Подскажешь, кто это? Ну, я в чем дело? Ты? Тогда вот. Слушай, Женька, у тебя с Дашей это что-то есть? Не переживай, Ритке ничего не скажу. Нет, конечно. Мы с ней просто коллеги. Угу. И ради просто коллеги ты так стараешься. Ну-ну. Лиль, на Дашку уже смотреть страшно. Она переживает. Ты же знаешь, как она привязалась к этому малышу. Мне тоже ее жалко, но поверь, во всех отношениях мальчику будет в этой семье лучше. Так что ты зря так привязался. Не надо трогать. Сколько тебе заплатили? Что? Я говорю, заплатили тебе сколько, Лиль? Женька, ты что, свихнулся? Я руководствуюсь исключительно интересами ребенка. И вообще, принимаю решение не я, а начальство. Ну да. Да, а Даше своей скажи, что она истеричка и манипуляторша. Она не смогла ужиться со своим мужем. С чего ты взял, что она будет хорошей матерью, а? Лиль, совесть не мучает? Защитница детей. Добрый день. Я занят. Приходите в приемные часы. А у меня срочное дело. Что у вас? Мы Даше в обиду не дадим, вы так и знаете. Она больше полугода к этому малышу ходила. Оплачивала операции, лекарства. Нельзя так к людям относиться. Использовать, а потом посылать их к черту. Знаете, я не в курсе этой ситуации. Вы успокойтесь и расскажите все по порядку. Даш, ты только не обижайся. Может, это все к лучшему. Для Тимура? Возможно. Для тебя тоже. Ну, ты пойми, что без ребенка тебе будет проще встретить нормального мужчину. А там как знать. Да никого я уже не встречу. Ну, что за глупости такие? Добрый вечер. Здравствуйте. Ты чего трубку не берешь? Телефон дома. А ты чего примчался? Не собираюсь я ничего с собой делать. Не волнуйся, справлюсь как-нибудь. У тебя завтра утром опекунский совет. Я до тебя дозвониться не могу. Даша. Как это у тебя получилось? Ну так, получилось. Поговорил там с заведующим. Утром. Утром. А я еще для Тимура няню не нашла. А если они спросят про нее, захотят встретиться, поговорить с ней? Они могут. Даш, я пойду с тобой, все нормально. Может, я тоже с тобой пойду? И что, ты няней притворишься? Ну да. Ну ладно. Тогда удачи тебе. Завтра позвони, когда все закончится. До свидания. Что? До свидания. А, ну да. Даш, это который Олегу Мортонове? А ты говоришь, никого не встречу. Вот, пожалуйста, он из кожи вот для тебя лезет. Даш, он так на тебя смотрит. Не, ну он женат. Ладно. Даш. Он просто так ее защищал, он себя ненавижу, даже никто никогда в жизни такого не видела. Мне такие гадости говорят. Это просто очень странно. Меня покатаешь на качели? Конечно. Давай чуть попозже, хорошо? Иди поиграй. Держись. Здравствуй. Жаловаться приехала? Женя, а что за тон? Что за наезды на мою подругу? Давай, извиняйся. За то, что зря ее считал порядочным человеком? Согласен. Извини, Лиля, был неправ. Что я тебе говорила? Жень, ты что, вообще с катушек слетел? Дома поговорим. Слушай, успокойся, я тебе точно говорю, у него что-то с этой Дашкой есть. Похоже на то. Что это, ты просто так проглотишь? Блин, Ритка, ну с этим нужно что-то делать. Ну, не знаю, там, устроим мы скандал или попроси своего Эдика набить ему морду. Нет. Есть мне идеи получше. Если не ошибаюсь, близких родственников у вас в городе нет. И бросать работу вы не собираетесь? Конечно, нет. А
С кем будет ребенок, пока вы на работе? Няни сейчас дорого обходятся. С моей подругой. Она моя соседка. И как раз сейчас в декретном отпуске. И вы надеетесь, что она справится с 2 детьми? Смешно. Конечно, у нее уже 4-й ребенок. Сын. Да, я не думаю, что это хорошая идея оставлять ребенка с такой многодетной соседкой. А может, вы с ней поговорите? Я думаю, в этом нет смысла. Пожалуйста, она вот здесь ждет. В коридоре. Ну, ладно, зовите. Нинка. Идем. Здравствуйте. Здравствуйте. Ниночка, вот эта встреча. Не помните? Вы же 15 лет назад меня машину учили водить. Ну, вспомните, я еще все время педаль газа с тормозом путал. Ну, вспомнили? Точно. Здравствуйте, Вы здравствуйте. еще моя кровушки золотая. у меня попили, я помню, да? Зато с тех пор ни одной аварии. Коллеги, рекомендую. Самый лучший инструктор в городе по вождению. Что у вас, Ниночка? Понятно, понятно. Какого возраста ваши сыновья? Старшему 20, жениться собирается, средние школьники, ну, а младшему скоро месяц. И вы с таким маленьким ребенком собираетесь еще одного нянчить? Ну, а что такого-то? Чего у меня средние погодки вырастили? Мы не можем разрешить опекунство в таких условиях. Это авантюра и безответственность. Лиля, не нервничайте так. Вы просто не знаете Ниночку. Она 20 мужиков может построить. И думаю, что с детьми у нее тоже полный порядок. Это еще надо проверить. Мы проверим, мы как... Ну, проверим, мы все проверим. Рит, ты можешь объяснить, почему на сегодня ты решила ехать к маме? Просто объясни. Рита! Женька. Женька. Мне Тимурчика разрешили забрать. Спасибо тебе. Рад за тебя. Все. Я же тут ни при чем. Это как же понимать, а? Ой. Вы что, совсем совесть потеряли? Родион Иванович, это совсем не то, что вы подумали. Понимаете, мне ребеночка разрешили забрать, а Женя мне очень сильно помог. Поздравляю. Спасибо. Ну, Зубрицкий, раз ты у нас такой пробивной, езжай на склад, реактивы выбивать. Нет, не сегодня. С утра займусь. Ира! Папа, мы к бабушке едем. Ты с нами? Нет, котенок, у меня работа. Привет. Привет. Зачем ты это устроила? Из-за Лили меня наказываешь? Я еще не имею права поехать к маме. Да ребенок по бабушке соскучился, да? Хочу к бабушке. Ну, это понятно. Потерпи немного, у меня через неделю отпуск. Поедем вместе. Нет, мы едем сейчас. Давай отдохнем друг от друга. Пойдем. Скажи пока, папе. Пока. Такси заказывали? Наконец-то. Леди. Хорошего дня. И вам. Заходи. Ты занята? Решил свой фирменный пирог сделать. Мы едем к сватам, Зойкиным родителям знакомиться. А что? Да что-то я нехорошо себя чувствую. Тимурчика буду завтра забирать. Хотела попросить тебя. маленький. Спасибо. Вкусно? Угу.
Чтобы ты помогла мне приготовить что-нибудь Тимуру. Даш, только ты знаешь что, ты разносолов ему не готовь, то диатез может начаться. Давай ему, что в доме малютки давали. Подожди. Завтра уже. Мы в деревню едем к сватам знакомиться. Это дня на 3. Давно договорились, неудобно отказываться. Ну, поезжайте. Делов-то ребенка собрать. Все, я пойду, не буду тебя мешать. Подожди, Даша, подожди секунду. Чего? Ты что-то как-то неважно выглядишь. Ты заболела? Это психосоматика. Я Ну-ка. Да ну... Ну, подожди. Нина. Дашка, у тебя температура. Слушай, давай звони в дом малютки, скажи, что ты Тимурчика позже заберешь. Мы как раз вернемся. Да нет, вот еще. Если я завтра его не заберу, это Лиля найдет к чему прицепиться. Вообще решит, что он мне не нужен. Все, я пойду. Подожди, Даш, подожди, ты больна. Ну, хорошо, давай мы не поедем в эту деревню. Ну, вот еще. Конечно же, поедете. Я здорова. А температура это на нервной почве. Бывает, у меня пройдет. Все, я пойду. Точно? Точно. Все хорошо. Девушка, я еще утром заказывала такси. Его нет. Ехать от лаборатории ДНК в дом малютки. Как это нет свободных машин? Девушка, я за ребенком опаздываю, но вы не могли перезвонить? Давай я тебя отвезу. Нет, ты и так полдня за реактивами ездил. Тебе работать надо. Я знаю. Давай я тебя отвезу. Поехали. Привет. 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 Удачи и вам, и Тимурчику. Спасибо. Вас. Спасибо большое. О, это мне? Держи. Спасибо. Твоя. Эй. Ну? Что, пойдем? Да. О. Да. Жень, спасибо тебе за сегодня и вообще. Как себя чувствуешь, Даша? Может, помощь нужна? Я могу с малышом посидеть или купить что-нибудь. Спасибо. Ты и так много сделал. Все, поезжай на работу. Пока, Карапуз. С новосельем тебя. Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Тихо, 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 я здесь. Даш? Алло. Да, что случилось? Жень, я тут приболела немного. Ты не мог бы привезти лекарства? Тимура не могу оставить, а с ним в аптеку я просто не дойду. Конечно, а что у тебя? Воспаление почек. Не волнуйся, врач уже был, сказал, это не заразно. Ничего себе. Так, давай сейчас приеду. Говори, что привезти. Купил все, что нужно. Еще за продуктами заехал на всякий случай. Спасибо. Жень, мне неудобно. Это называется немного приболела? Даш, ты выглядишь как призрак из фильма ужасов. Может, все-таки в больницу? Нет, я не пойду в больницу. Чтобы у них был повод Тимура отобрать. Никто у тебя Тимура не отберет. Так, где тут можно руки помыть? Я посижу с малым, ты примешь лекарство и ляжешь спать. Ой, не надо, я в порядке. Угу, я вижу. Давай. Как ты? Уже лучше. Я что, весь день проспала? А ты чего меня не разбудил? Тебе домой ехать надо. Нет, не надо. Рита забрала Иру и уехала к своей маме. У вас что-то случилось? Инспектора из органов опеки зовут Лиля. Она подруга моей Риты. Лиля пожаловалась на меня Рите. Получается, вы из-за меня поссорились? Ты тут ни при чем. У нас с Ритой давно все сложно. Ничего. Съездит к маме, успокоится и вернется. Мне жаль. Заснул. Идем, я тебя ужином покормлю, а потом снова ляжешь спать. Нет, я с ним побуду. Он ночью капризничает. Я сам с ним посижу. Вкусно тебе, да? Гулять скоро пойдем. Да. Да. Упс. Как-то я его проворонил. Ты заснул под утро, я его забрала, чтобы не будил. Привет. Помощник из меня тот еще. Давай я с ним посижу, а ты иди ложись. Не нужно, я лучше себя чувствую. А ты поезжай, тебе отдохнуть надо. Нет. Поеду работать, чтобы Иваныч не нервничал. А потом вечером к вам опять. Не надо, я сама справлюсь, правда. Поезжай. Давай, поспорь еще со мной.
Я пошел. Угу. Пока. Пока. Алло, Ритуль. С добрым утром. Не-не, утро доброе бывает. Слушай, я хотел тебя новостью обрадовать. Кто это у нее ночевал? Ага, только вышел. Угу. А ночка, видимо, жаркая была. Она еле на ногах стоит. Короче, Ритуль, я все на фото заснял, поэтому давай, возвращайся. Вот мои рекомендации. Угу. А вот паспорт. Пойдемте. Угу. Вот. Привет! Привет, солнышко! Привет! Давай знакомиться. Тетя Света тебя не обидит. Какая игрушка у тебя классная. Будем дружить? Будем с тобой дружить. Добрый день. Добрый день. А Даша... Она спит. Уже не сплю. Привет, заходи. Проходите. Я тут тебе продукты купил снова. И клюкву. Отвар для почек делать, говорят, помогает. Спасибо, знакомься. Это няня Тимура, Светлана. Евгения, очень приятно. Мне тоже. Давайте, возьму. Спасибо. Зачем тебе няня? Я же вроде неплохо справлялся. Ой, я же не могу все время тебя эксплуатировать. Можешь. Ясно. Не вышло из меня рыцаря на белом коне. Так, рыцарь, спасибо тебе большое. Тебе тоже нужно отдохнуть. Давай, поезжай, высыпайся. Ясно, мам. Ты это, звони, если что. Хорошо. Пока. Это ваш бойфренд? Нет. Это коллега мой. Зря. Хороший парень. Симпатичный. Заботливый. Слушай, он точно домой поехал? Или опять в этой остался? Точно? Да точно, точно. Давай на связи. Мама, можно к Кате в гости пойду? Можно, только недолго. Пойдем играть. Привет. Здравствуй. Что-то вы быстро вернулись. А ты не ждал, да? Почему ждал? Чего? Женька, может, хватит врать? В смысле? В коромысле, я все знаю. Где ты это взяла? Частного детектива наняла. Знаешь, давно подозревала, что ты мне изменяешь. Рит, ты что, я тебе не изменяю. Это я просто помогала заболевшей коллеге. Просто помогал в постели. Рит,
Слушай, не начинай, я знаю, что ты у нее ночевал. Да, я у него ночевал, но я просто ей помогал, нянчил ребенка. Серьезно? Да. То есть на свою дочь у тебя не хватает времени, а чужих ты по ночам нянчишь, да? Рит, ну-ка давай не кричи, хватит. Ты прав, хватит. Знаешь, этот цирк давно пора заканчивать. Жаль, только столько времени на тебя потрачено. Во сколько завтра приходить? К 8 удобно будет? Да, конечно. Хорошо. Наверное, вернулся. О! Нин, здрасте. Здрасте. Привет. Даш, короче, мы приехали. Ты Тимура завтра сама занесешь или мне зайти? Нин, знакомься. Это Света, няня Тимура. Очень приятно. А это Нина, моя соседка. Я не поняла, зачем Тимуру няня? Нин. Тебе что, денег девать некуда? Нин, ну так удобнее всем. Что за глупости-то? Мы сами справимся. Ничего, что я тут стою? Ничего. Тихо. Расплатись с девушкой, пускай идет. Нина. Подождите, я из-за вас отказалась от другой выгодной работы. Так порядочные люди не поступают. Свет, все хорошо. Наш договор в силе. Я жду вас к 8 завтра. Хорошо. Да? Хорошо, до свидания. Нин, ну ты что на людей бросаешься? С Валеркой поссорилась? Понимаешь, он Зоиной маме массаж сделал. У нее поясницу прихватило. Так она всем раззвонила своим соседкам, что у ее будущего свата руки золотые. Понимаешь? Нет, так к нему же очередь выстроится. Главное, одни бабы. Потому что они же все кокетничают. Я бы поубивал бы, Даш, ну честное слово. Извини. Ты неисправима, Нин. Ну а чё? Тихо. Дура. Привет. Привет. Ты решил подработать перевозкой вещей? Нет, ушел из дома. Почему? Потому что мы с тобой любовники. Что? Чего ты так смотришь? Рита наняла детектива, он за нами следил, фотографировал. И знаешь, если на фото посмотреть, правда, такое ощущение, что мы с тобой любовники. Ну что, с ума сошла? Мы уже были в суде, подали на развод. Жень, какой суд? У вас дочь. Инициатива, как ты понимаешь, исходила не от меня. Договорились, я ей оставлю квартиру, она не будет ограничивать мое общение с Ирой. Бред какой-то. Давай я с ней поговорю, скажу, что ты просто помогал мне. Спасибо тебе, добрый человек. Я сам. Что там? А вот смотри, какая гусеничка, смотри. Тимур, смотри. А вот и мамочка наша пришла. Добрый день. Вы кто? А вы кто? Я няня Тимура. Меня Даша наняла. Хорошее имя. А я Дашин муж. Она говорила, что не замужем. Спокойно, спокойно, не надо никому звонить. Я действительно ее муж. Просто бывший. Хотите, паспорт покажу? Да. Пожалуйста. Вот. А ну давай, давай посмотрим, смотри. Все в порядке? Да. И что вам нужно? Пришел исправить ошибки. Нашел квартиру. Нет. Или клоповники, или дорого. Еще за 3 месяца предоплату требуют. Ну что ты будешь делать? Живи у меня. Пока ничего не найдешь. Спасибо. Я у тебя уже переночевал. Ну что такого? Мы друзья. Добавим Риткиному детективу компромата? Ладно. Знаете, Светочка, как-то в последнее время так сердце щемить стало. Все думаю, как-то мой сыночек.
Пытался отвлечься, работы понабрал, ничего не помогает. Ну вот, приехал. Подождите, а Даша сказала, что это приемный ребенок. Ну да, для нее приемный. А для меня родной. Как же такое возможно? Это сложный вопрос. Я вам как-нибудь потом объясню. Но вы пока Дашу не расспрашивайте. Я вас прошу. Больная тема. Хорошо. Я кое-что из вещей возьму, остальное завтра подниму. Хорошо, я пойду, я по Тимурчику соскучилась, жду тебя. Что удивительно, я же как детей вообще никогда не любил. А тут Тимурчик появился, все поменялось. Олег? Даша, я так рад тебя видеть. Тимур где? Спит. Даша. Ты что здесь делаешь? Даша, я соскучился. А вы что, к Даше переезжаете? Я только на пару дней, пока жилье не найду. А жена как же? Я развожусь. Из-за Дашки? Там все сложно. Извините, я пойду. Послушай, Даша, услышь ты меня, я не собираюсь его забирать. Я вернулся к тебе и к сыну. Что ты несешь? Я люблю тебя, Даша! Что он здесь делает? Женя будет здесь жить. Вы любовники, да? Это не твое дело. Это очень даже мое дело. Ты меня на весь дом опозорила. Выставила развратником, а сама притащила этого лаборанта. Руки! Ругай! Подожди! Зачем вы так грубо? Хороший ведь человек. Нам лучше некуда. Надо было сразу после развода замки поменять. Знала, с кем имею дело. Жень, не надо, пожалуйста. О, еще раз добрый вечер. А у меня глюки или Олег приезжал? Приезжал. Зачем? Мириться хотел. Женя выставил его. Молодец. Хорошего вам вечера, ребят. Я... Останови. Зачем? Жень, останови, я выйду раньше. Что случилось? Ничего не случилось, просто не хочу, чтобы нас Иваныч видел вместе. Я не думал, что ты так зависишь от общественного мнения. Ни от кого я не завишу. Надоели просто уже эти намеки и подколы. Все, я пошла. Ты чего опять приперся? Че, в чужую квартиру лезешь? Кто, я лезу? Я никуда не лезу, я там кое-что забыл. Ключи давай. Какие ключи, не понимаю. Ключи давай, я сейчас полицию вызову. Давай, давай, давай. Света. Здрасте. Закройте дверь и никогда не пускайте этого проходимца. Закрывайте дверь, Света. Стерва. Да, очень неприятная женщина. Вы что-то хотели? Послушайте, мне беда. Где ты обронил телефон? Давайте посмотрим, может быть, в квартире остался. Хорошо, я посмотрю. Проходите. Да просто напасть какая-то. Всю ночь сегодня не мог уснуть. В голове прокручивал то, что вчера произошло.
Телефона нигде нет. Да? Ну, наверное, где-то на улице обронил. Скажите, а где мой сыночек? Да спит. Спит после прогулки. Спит? Да. Ну, жалко, хотел его обнять на прощание. А вы что, уезжаете? Ну, а что мне еще остается? Здесь меня больше никто не ждет. Олег, они не любовники. Даша и Женя. Вы не шутите? Абсолютно. Мне Даша сама сказала. Ему просто жить негде, вот она его приютила ненадолго. У вас все будет хорошо. Не падайте духом. Света, вы знаете что, Ваня? Да ну. Вы меня очень вдохновили. Спасибо большое. Кстати, а где вы днем с Тимурчиком гуляете? Может быть, я как-то присоединился бы к вам? Да в парке. За стадионом. Спасибо. Тогда, может быть, я прям завтра. Завтра? Пожалуйста. Хорошо. Значит, до завтра. До завтра. Мы вчера с тобой все выяснили. Даш, не все. Пожалуйста, выслушай меня. Я очень перед тобой виноват. Зря наехал. Даш, я был неправ, прости, пожалуйста. Господи. Ну, правда, мне Свет сказала, что у вас ничего. Я себе навоображал. Давай дойдем. Я очень тебя люблю, слышишь? Что? Я, правда, я не могу без тебя. У меня вся жизнь под откос пошла. Машину разбил. С карьерой ничего не получается. Личной жизни никакой нет, Даш. Да я без тебя полный ноль. Давай попробуем все сначала, а? Давай, я, ты, наш сыночек. Олег, я же что? знаю. Ты же меня тоже любишь. Нет, я тебя не Ну, я люблю, же пожалуйста, чувствую. не Ты же на меня трогай так меня, смотришь. отпусти. Ну, Я прошу тебя, Олег, иди перестань, сюда, Олег, ну. перестань! Женька, пусти! Иди сюда. Вообще ничего не говори. Это для Олега Иначе он спектакль? не отстанет. Понял. Ну как же так? Вы же клялись, что между вами ничего нет. Ну все, Зубрицкий. Не видать тебе отпуска. Понял. А вы, Даша, вы... Эх, вы... Света, я скажу вам правду. Я всю жизнь любил другую женщину. Это не Даша. Ее звали Лика. Я просто боялся сказать жене, чтобы ее не травмировать, понимаете? Вот всю жизнь не разрывался между настоящим чувством и семейным долгом. Но это женщина, Лика. Мы расстались, она уехала. Я не знал, что она была беременна. А потом выясняется, что умерла при родах, представляете? Ее мать подбросила младенца к нам под дверь. Ужас какой. Да, даже не представляете, как тяжело потерять любимого человека. Вы знаете, Светлана, вы чем-то на нее похожи. У вас такие же добрые глаза и улыбка. И вы решили усыновить подкидыша? Да, я сказал Даше всю правду. Я думал, мы будем растить сына. Она же не может иметь собственных детей. Она обозлилась. Выдумала эти байки про десятки любовниц. И разрушила мою жизнь. Я лишился работы, дома, семьи. Я даже к сыну подойти не могу, представляете? Я не совсем поняла, зачем она усыновила вашего ребенка, если она вас ненавидит.
Я думаю, это месть. Она хочет, чтобы мне было как можно хуже. Чтобы мы вообще с сыном не общались, понимаете? Я даже не удивлюсь, если со временем она начнет на нем отыгрываться. Светлана, я должен вам кое-что сказать. Как только я вас увидел, я почувствовал на каком-то другом уровне, что вы моя родственная душа. Я тоже, честно говоря. Света, помоги мне спасти сына. Я с радостью. А как? Света? Тимка? Тимур. Абонент находится вне зоны действия сети. Привет, тебе Света Тимурчика не оставляла? Нет, а мы разве на сегодня договаривались? Нет, не договаривались. Просто на улице их нет, дома тоже. Звоню, она не отвечает. Вдруг что-то случилось? Да не паникуй ты. Ну, они, небось, гуляют в парке. Не знаю, телефон разрядиться мог. Найдутся, никуда не денутся. Хорошо, я в парк пойду, тогда поищу. Пока. Женька, хорошо, что ты приехала. Я собираюсь... А я за вещами квартиру нашел. У меня Тимур пропал. Как пропал? Ну, вместе с няней. Подбросишь меня? Вдруг они где-то в парке гуляют? Конечно, поехали. Простите, вы не видели здесь женщину с колясочкой синего цвета? Нет, там ребенок, мальчик. Извините, пожалуйста. Извините, вы не видели женщину с коляской? Такая светлая коляска Ребята! синяя, нет? Подожди. Вот еще. Ребят, простите, вы не видели женщину с коляской, с ребенком? Нет. Светлые волосы, нет? Нигде их нет. Куда она могла деться? Может, у нее что-нибудь дома случилось, а Тимура не с кем было оставить, она его взяла с собой? Она бы позвонила мне. Не дозвонилась или не сообразила. Ты ее адрес знаешь? Лесная, 15. Меня зовут Даша. Света нянчит моего сына. Она вам ничего не говорила? Да, так это вы ее уволили, да? Я? Когда? Сегодня она пришла вся в слезах, говорит, что вы ее уволили, потому что соседка ваша многодетная наговорила на нее. Вы ничего не путаете? Я ничего не путаю. Просто с людьми так нельзя, девушка. Вначале берете на работу, а потом бац и до свидания. Доча была такая счастливая, что работу нашла, а вы вот так. Стоп, где сейчас ваша дочь? На даче у подруги раны зализывает. Пришла такая за вещами на 5 минут, нервная вся такая, ничего не скажи ей. Ребенок был с ней? Да не знаю я. Где он? Я не знаю. Спросите у вашей этой многодетной соседки. Там его нет. Так, скажите, пожалуйста,
Где живет эта подруга Светы? Я не знаю. Так выходит, что вас полиция допрашивала? Ребенок пропал. Говорите быстро адрес. Ладно, скажу. Только не надо на меня орать. Ты точно с ней не ссорилась с ним? Про увольнение не говорила? А почему она уехала? Ладно, спасибо. Пока. Не надо было в такой спешке няню нанимать. Спасибо, это туда же. Ну чего бы она ко мне ехала? Тем более она знает, что я не одна. Ну, маме, она сказала, что поехала именно к вам. Да чтобы ты отвязалась. Мать постоянно сует нос в ее дела, и Светку это жутко злит. Куда она могла поехать? У нее есть другие подруги? Полно. Катя, Марина, Карина. Как их найти? Тань, ты скоро? Иду уже. Детка. Скажите, а у вас правда пропал ребенок? Похоже, что мы шутим. Ладно, записывайте, только быстро. Надо ехать в полицию. Мы ее по тем подругам, до которых не дозвонились, до утра можем искать. Нельзя, они могут сообщить в органы опеки и просто отберут у меня Тимура. За что, Даш? Ты же не виновата, что у няни крыша поехала. Я опекун, а не какая-то няня. Я отвечаю за ребенка. Зачем полиции обращаться в органы опеки? Они просто пошлют пару патрульных проверить адреса, и все. А нас с тобой, Светкины подруги, могут вообще на порог не пустить среди ночи. А ты просто устал ездить? Спешишь вещи привезти, пожалуйста. Вот тебе ключи. Даш. Я сама продолжу поиски. Даш. Спасибо. Даш. Даш, не дури, автобусы в такое время уже не ходят. Значит, вызову такси. Извини, мне не лень ездить, и я никуда не спешу. Просто я прагматик и хотел сократить нам время на поиск. Но если хочешь, давай их всех объедем. Давай. Даш. Я точно не ломаю твои планы? Ломаешь, конечно. Я хотел отметить начало холостяцкой жизни, устроить дикую оргию на съемной квартире. Садись. Где мы? Проверил последнюю подругу, кассиршу. Света ей не звонила и не приезжала. А куда она делась? Мы всех объехали. Я подумал, может, это твой муж? Света сказала, что у тебя с этим Евгением ничего нет. Зачем вы так грубо? Хороший ведь человек. Я сразу не додумалась. Наверное, ей голову заморочила. Поехали в полицию. Сразу надо было, ты прав. А это из ее резюме. Я скачала с сайта «Работа». Вы думаете, это именно они похитили вашего сына? Я оставила ребенка со Светланой. На связь она не выходит. В дежурную детскую больницу он не поступал. Мы объездили всех ее родственников, знакомых. Ну, что мне еще остается думать? Логично. Так, давайте свой паспорт, документы ребенка и пишите заявление. Да. Вот, пожалуйста. Ручка. Так это не ваш ребенок? Мой. Мой. Я оформила опеку и хочу его усыновить.
Вы уже поставили в известность органы опеки? А придется. Понимаю. Кто такой? На бутылочку, на, держи. А куда ты? Куда? На. Не хочешь пить? А, смотри, что там у тебя. Смотри, кто пришел? Кто пришел? Папа пришел. Ну что? Все отлично. Сделал документы для нашего Витюши. Какого Витюша? А я подумал, Тимур дурацкое имя, пускай будет Виктор. Держи. Но я указана здесь как мать. Ну, конечно. Ему же нужна полноценная семья. А если нас поймают? Кто? Кто станет проверять документы у ребенка, путешествующего с двумя родителями? Олег. Ну, Я не знаю. ну не переживай. Ты отлично справишься с ролью его мамы, я уверен. Правда. Возьмите, пожалуйста. Готовим документы и вещи для проверки. В прошлый раз было без досмотра. Да у них вечно правила меняются. Пройдемте со мной, с ребенком без очереди. Вот видишь, как хорошо. Есть. Олег, я боюсь. Ваши документы, пожалуйста. Да, пожалуйста. Вот паспорта. Свидетельство, пожалуйста. Вот свидетельство о рождении. Пожалуйста. Ну чего? Сейчас пойдем, сейчас. Проверить надо. Держи документы. Пройдемте с нами, нужно кое-что выяснить. А что случилось? Пожалуйста, пройдемте с нами. Так, значит, во-первых, я никуда не пойду. Во-вторых, мы опаздываем на самолет. Дайте сюда документы. Дайте. Молодой человек, у меня пройдемте с ребенок, нами. уже устал. Что вы себе позволяете? Молодой человек, пройдемте с нами. Черт. Порезалась? Это неправильно. Мы не должны здесь быть, понимаешь? Мы должны были продолжать самостоятельные поиски. Это все... Мы сидим и ни черта не делаем. Даш, ну где бы мы его искали? Алло? Да, это я. Нашли. Где? Хорошо, я скоро приеду. Ваш бывший муж утверждает, что это его биологический ребенок. А еще он утверждает, что вы издевались над малышом, и они с няней увезли его, чтобы спасти. Ну что, с ума сошел? Я издевалась? Няня мальчика, Светлана Вашкевич, подтверждает его слова. Вы не понимаете, они врут. Оба врут. Ну, спросите кого угодно, соседей, друзей моих, коллег. Как я люблю Тимура, ну это бред какой-то. Ну как придумать такое можно? Я издевалась над ребенком. Ну что ж, придется устроить вам очную ставку. Петренко, на выход. К стене. Значит, считаю своим долгом заявить, что она ребенка шпыняла, она его толкала и грубо с ним обращалась. Ты же врешь. Ты в квартире был всего один раз, и то Тимурчик спал. Нет, это ты врешь.
И Светлана Вашкевич может подтвердить. Я не позволю издеваться над своим ребенком. Вы нас, конечно, извините. Мы, безусловно, нарушили закон. Но это все делалось исключительно ради спасения моего сына. Это не твой сын. Ну, здрасте, а чей, интересно? Ты же сама сделала тест на отцовство. Забыла? Я не делала никакой тест. Это ложь! Я требую повторно провести тест на отцовство! Спокойно, разберемся, надо будет проведем. Уводите задержанного. Я вас умоляю, не подпускайте эту психическую к моему сыночку! Уводите, уводите, уводите! Скажите, что будет с Тимуром? Вы мне его отдадите? Мы осмотрели мальчика. Гематом и других следов издевательств над ним нет, но формально мы обязаны отправить его в дом малютки, пока во всем не разберемся. Обвинения против вас очень серьезные. Пожалуйста. Можно мне хотя бы посмотреть на него? Тихо. Иди ко мне. Да. Хороший. Я тебя очень-очень люблю. Я бы ни за что в жизни его не обидела. Ну да. Как бы я тебя ни за что бы не обидела. Да? Да. Пожалуйста, не отдавайте его в дом малютки. Он и так там почти всю жизнь прожил. Пожалуйста. Привет. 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 Все, больше никаких нянь. Будем тебя нянчить Да, сами. если будет кого нянчить. В смысле? Нет, не надо плакать. Олег со Светой заявили следователю, что я Тимура била. Вы же подтвердите, что это неправда? Ну, конечно, подтвердим. Вот сволочи. Мало того, что они у тебя украли ребенка, они еще клеветать хотят. И да, и если спросят по поводу ДНК-теста, который я делала, ничего не говорите, ладно? Не волнуйся, все хорошо будет. Подержи. Давай. Да? Когда? Конечно, я буду. Что? Завтра заседание расширенной комиссии по делам детей. Будут рассматривать вопрос о лишении меня опеки. Мы допустили непростительную ошибку, доверив судьбу мальчика одинокой, но, к сожалению, безответственной женщине, которая не смогла обеспечить мальчику элементарную безопасность. В итоге все чуть не закончилось трагически, а? Ну что? Ну, Лиля, конечно, стерва. Дашку унижает вообще. Я пойду ситуацию спасать. Ну а чё? Может, я пойду? Не, ребят, давайте я пойду. Держи. Точно? Ну да. Комиссия изучила доводы все внимательно и пришла к выводам, Подождите. что... Подождите с выводами. Здрасте. Мужчина, выйдите. Посторонним здесь не место. Лиля, я же не посторонний. А ты чего, не сказала им, что мы собираемся пожениться? Не сказала? Вот даешь. Она у меня застенчивая. Скоро мы официально оформим наши отношения. Так что Тимур будет расти в полноценной семье. Я буду работать, Даша будет сидеть с ребенком. Я вам гарантирую, безопасности малыша ничего больше угрожать не будет. Дарья Дмитриевна, это правда?
Но это в корне меняет дело. Да, вы, ребят, даете. А чего ты такой радостный? О чем ты думал, Жень? Если они узнают про обман со свадьбой, заберут ребенка, даже комиссию собирать не будут. Как они узнают, если мы действительно поженимся? Вот. Что? Что? Я разведусь, и мы с тобой поженимся. Фиктивно, естественно, фиктивно. И тогда Тимур останется с тобой. Опять обманывать? Мало мы тут всем голову морочили. Перестань переживать и не надо наезжать на Женю. Да. И, между прочим, вот до свадьбы дело дойдет, может, вообще неэффективно поженитесь. Нина. Что, Нина? Садись. Я поеду с Ниной и Валерой. Лиля в окно смотрит, садись. То есть как это не мой сын? Я ничего не понимаю. Вы же сами видите. Вероятность отцовства 0%. Это какая-то ошибка. Должно быть, в лаборатории напутали. Тест проводился в рамках следственных мероприятий. Все было под строгим контролем. Я понял. Скажите, я могу попросить устроить мне свидание с Дарьей? Собираетесь запугивать свидетеля? Не думаю, что вам это поможет. Я хочу просто поговорить. Что тебе от меня нужно? Ничего. Я просто пытаюсь понять, за что ты устроила мне весь этот ад. Я же был неплохим мужем. Я не пил, не бил тебя, не оскорблял. Ну, подумаешь, изменял. Даш, кто не изменяет? Ты же вон тоже с этим Женькой мне рога наставила. Зачем ты так со мной? Мне теперь 5 лет тюрьмы светит. Я тебя заставила ребенка похитить. Ты, родная, ты убедила меня в том, что это мой сын. Я бы не забрал его, если бы не верил в то, что это мой ребенок, Даша. За что ты меня так ненавидишь? Ты меня всегда ненавидела, да? Я любила тебя. И ненависти у меня нет к тебе. Я не собиралась тебя обманывать. Не знала, что так все быстро произойдет. Я просто не успела рассказать тебе. А потом просто было поздно. Стоп. Его отец Валерка? Его отец Валерка? И ты перевела все стрелки на меня, чтобы выгородить его? Господи, какой бред! Как же я сразу не понял? Как дурак поехал искать его мать, а ты спасала чужую семью! Свою спасать не было смысла. Даша. Даша, посмотри на меня. Пожалуйста, скажи об этом следователю. Даша, скажи, и мне поменяют статью. А может быть, просто дадут условное. Даша, ты должна это сделать. Я тебе клянусь, я ни слова не скажу пасечникам. Но, Даша, ты должна это сделать. Ты же хороший человек. Да. Кто-то говорил, что я стерва, и я детей мучаю. Даш, нет, ну я же в каких я условиях, Даш? Я пытался выкрутиться, пытался как-то Даша! Даша, не ломай мне жизнь! А Света! Она в чем виновата? Я не понимаю. Ну зачем?
Зачем вы пытаетесь выгородить людей, которые похитили у вас ребенка, которые вас оклеветали? Я никого не пытаюсь выгородить. Олег действительно думал, что это его ребенок. Это моя вина. Вы понимаете, что рискуете своей работой, если эта информация сейчас всплывет? Главное, чтобы соседи ничего не узнали. Скажите, а можно не упоминать в деле, что Тимурчик – это сын Валеры? Да, в принципе, можно. Почему нет? К похищению ребенка это не относится. Привет. Инка. Олег, ты... Подожди, ты же арестован. Тебя выпустили, что ли? Под подписку о невыезде. Зря, что ты пришел-то? Тимур, у тебя? Да, он с Юрой, с Никитой, с малым. Ты только ни на что не рассчитывай. Да не бойся, не нужен он мне. Это ж Валеркин сын. Что ты несешь? Повторную экспертизу делали. Здесь черным по белому написано. Дашка нас всех обманула. Зачем? Ребенка хотела загробастать. Она ж бесплодная. Испугалась, что вы с Валеркой помиритесь и подкидыши заберете. Так что с прибавлением в семействе. Я дома. Я дома, дурачком. А где обещанный ужин? Где все? Дети гуляют, а ужин тебе пускай в другом месте подают. Опять накрыла. Так, ну и что на этот раз? Даша, спроси. Что ты делаешь вообще? Нет, ну что? Ты совсем с ума, что ли, сошла? Ну, Дашке меня ревновать. Не придуривайся. Это ж ты ее подбил соврать, что подкидыш от Олега. Да никого я не подбивал. Почему соврать? Ну подожди, он разве не от... Потому что это твой сын! Господи. Когда это кончится все? Ты понимаешь, что это невозможно? Вообще невозможно. Я никогда в жизни тебе не изменял. Никогда. Непорочно было зачат. Да я не знаю, мне все равно, я не знаю. Но я никогда. Ну, хочешь, я на колени стану. Хочешь, я поклянусь перед тобой, чем хочешь. Детьми нашими поклянусь. Тварь! Не смей впутывать моих детей в эту грязь. Своими небрачными клянись. Не, ну успокойся, я прошу тебя. Я не могу тебя видеть, убирайся. Я прошу тебя, успокойся. Я прошу тебя, успокойся. Остановись, не надо. Убирайся отсюда. Да остановись, я прошу тебя. Я больше не видела, я очень надеюсь. Да, я! Нас разведут дистанционно. Я никуда отсюда не уйду. И развода я тебе не дам. Вот тебе развод, вот. Все мои дети от тебя, дура. Поняла? Я не верю тебе. Я не хочу с тобой больше жить. Убирайся отсюда. Я никуда... Ой. А что происходит? Сердечный приступ, что ты видишь? Нина, что-то с Тимуром. Вон твой Тимур. Мам, Езжай с отцом. а ты? Езжай, я сказала! Что с Валерой? Гипертонический криз. Что? Нина. Что случилось? Нин, ты объясни, что случилось. Что случилось? Я тебе сейчас объясню, что случилось. Убирай своего ребенка. Пошли в дом быстро.
Оба в дом пошли! Чтобы больше я тебя не видела. Даже близко к моей двери не подходи. Что происходит? Ты можешь объяснить? Олег твой приходил. Он мне все рассказал. Может, тетя Нина его простит? Вон сколько еды ему в больнице наготовила. Да как же она его простит? Она уже на развод подала. Она же любит его. Да? Но нельзя же так рубить с плеча. Макс? Что он здесь делает? Она же в столицу уехала. Привет. Привет. А ты опоздала, Лена. Мы женимся. Вот как. Поздравляю. Спасибо. А я за ребенком. За каким ребенком? Зойка, стой! Стой, ты сама говорила, нельзя рубить с плеча. Не звони мне, иди к своей Леночке. Я же люблю тебя. Спасибо. Макс, прости. Прости, я не знала, что ты собираешься жениться. Я... Тоже много чего не знал. Макс. Я думала, что ребенок у тебя. Макс, я думала, что все можно исправить, Макс. Дура ты. Какая ж ты дура у меня. Мама! Оу! Мамочка. Подожди. Здрасте, тетя Нина. Лена, откуда ты к нам? Леночка, она приехала за Тимкой. Оказывается, это не папин сын, а мой. Что? Это правда. Да. Помните, я 2 года назад уехала покорять столицу. Ну, чего ж не помню, конечно, ты же моего сына бросил. Он черный, как туча, ходил, помню? Нет, я ее не бросила. Я ему предлагала вместе поехать. Да, а что он- бы я там делал? Ну чего, ты, чтобы чего ты кричишь? Какая разница сейчас? Я уже там узнала, что беременна. Я хотела все бросить, вернуться. Но тут я шоу талантов выиграла, и все как-то закрутилось. Продюсер так орал, когда узнал про ребенка, заставлял меня аборт сделать. Я отказалась. А потом он меня на несколько месяцев за город увез. Ну, типа мы сольный альбом записываем, чтобы никто ничего не узнал. А когда родила, я еще тогда плохо соображала. Он заставил меня записку Максу написать. И сюда малыша сам привез. И сказал, чтобы малыш с отцом пока побыл, а я вот когда стану на ноги, сама смогу приехать. Хорошо, а что ж ты не позвонила ни разу? Ну, потому что дура. Я боялась, что Макс разорется и пошлет меня. Так, все, хватит. Мы вот сейчас закончили вот весь спектакль. Придумал, чтобы отца выгородить. Молодец, все хорошо получилось. Это правда, тетя Нин. Мамочка, нет, ты что? Мы пришли с тобой посоветоваться, как нам тетя Даша лучше об этом сказать. Знаете что, а как хотите, так и говорите, тете Даше. Может, вообще это она все придумала, а? Чтобы в очередной раз меня обмануть. Нет, это правда. Мам, кто тебя обманывает? Кто? Все, хватит.
Да. Здрасте, нужно поговорить, я спущусь. Ну, мы спустимся. Ты спишь. Здравствуйте, тетя Даш. Я Лена, девушка Максима. Здрасте. Привет. Как папа, мама? Спасибо, все в порядке. Тетя Даш, тут такая штука. Вы извините, но это наш сын. В смысле? Я его мать. Ну, а я, получается, отец. Здравствуй. Здравствуй. Ну, что ты пришла? Сообщить, когда суд? Я пришла сказать, что мы с тобой бабушкой с дедушкой. Поздравляю. Какие бабушка с дедушкой? Так не волнуйся, ладно, а то у тебя давление опять подскочит. Ты Ленку помнишь? Ну, с ней Максим встречался еще в школе. Так, вот. Тимур, оказывается, их сын. Сегодня результаты теста ДНК пришли. Вот. О, Господи. Я ведь знал, я же говорил тебе, что он не мог быть моим ребенком. А ты мне не верила. Прости, пожалуйста, я никогда тебя не обману. Я просто тебя так люблю, я тебя ко всем ревную, ну, прости меня, пожалуйста. Я тебя люблю. Дура ты моя. Я ж чуть не умер тут. Развода ожидая. Ну что, какой умер? Нам еще столько детей нужно воспитать. Еще нарожаю. Маленький. Вот. Иди к маме. Бери, бери. Аккуратно. Тихо, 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 тихо. Оп. Маленький. Маленький. Это твоя мама. А я папа. Спасибо вам огромное за Тимку. Простите, что так вышло. Бывает. Ну ладно, пойдем. Пойдем, хороший. Пойдем. Все, тетя Даш, вы... Давай я открою. Вы заходите к нам. Мы всегда вам будем рады. Да, зайду. Ты вещи забери. А, да. Сейчас. Спасибо вам еще раз. А, эту кроватку я потом заберу, хорошо? Угу. Все. До свидания. Идем, Тимка, не плачь. Спасибо.
Даш. Даша. Что? Сходим куда-нибудь вечером? Или хочешь, можем завтра поехать за город? Тебе развеяться надо. Не хочу. Что, все выходные будешь дома сидеть? Ты же сама говорила, квартира теперь пустая, как склеп. Ничего, привыкну. Не надо привыкать к такой жизни. К тоске, к безнадеге не надо. Если совсем не можешь без ребенка, ну, усынови другого малыша. Ты мне даст, Женька. Опять скажут, что я одинокая, безответственная, и мне нельзя доверить детей. Мое предложение пожениться остается в силе. Не нужны мне твои жертвы. Это не жертва. Я тебя люблю. Ну, хотя я тебя, конечно, понимаю. Зачем тебе нужен? У меня даже жилья своего нет. Я неудачник. Ты себе, конечно, получше найдешь. Я уже нашла. Постеснялись бы. Ну, клиенты же могут выйти. И вообще вам тут не дом свиданий. Помнишь, как ты на работу в лабораторию пришла устраиваться? И сразу шкаф с колбами перевернула. Ты потом еще так забавно извинялась. Ой, я сейчас все уберу, все уберу. Я, да не надо, я сам. Нет, я разбила, я уберу. Да не надо, я сам. Ты мне тогда очень понравилась. Ты мне тоже сразу понравился. Я увидела фотографию твоей дочки. Кстати, как она? Хорошо. Водила я вчера на аттракционы. Жалко, Рита ее не отдаст. Вместе мы жили. Было бы здорово. Я всегда мечтала, чтобы у меня было много детей. Давай никому не будем открывать. Нет. Иди. Не надо. Привет. Дашка, привет. Ты как? Нормально, а что? Не видишь, что ли? Депрессия у нее. Дашунь, ты давай одевайся, пойдем к нам. Да. Посидишь, в кругу семьи поужинаем, с Тимурчиком поиграешь. Да. Спасибо, ребята, я поужинала. Простите, у меня дела. Ну, Даш, ну перестань, ну какие у тебя могут быть дела? Ну давай, приводи себя в порядок, там, умывайся. Слушай, я такую рыбу запекла, во! Мы в рыбном ресторане поужинаем. Привет, ребята. Нормально. А чего вы не предупредили-то? Да ну, это у вас. Ну, чего? Ты представь с расспросом. Идем. Пошли. Домой. Женитесь, женитесь. А я знала, вы такая. По-моему, ты перестаралась. Мне уже дышать нечем. Не капризничай. Такую талию, как у тебя, не прятать нужно, а подчеркивать. Не знаю, мне нравится. Тебе как?
Даш, ну что ты так переживаешь, как будто первый раз замуж выходишь? Ну? Девочки, мы дома. Давай, Привет. не разувайся. Ух ты, красота какая. Мы заняты, не входите. Никакой мы рыбу поймали. Так, Валер, иди отсюда. Потом, позже, мы заняты. Все, Женя. Опять с платьем возитесь? Вы просили выйти. Это плохая примета. Иди отсюда. И это говорит человек с медицинским образованием? Что ты делаешь? Я? Любуюсь. Тебе очень идет. Сильно доставай свои булавки. Я иду в ЗАГС в джинсах и майке. Даш. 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 Что с тобой творится? Все нормально. Нет, ненормально. Ты уже 2 недели со мной не своя. Боишься, что со мной тебе будет так же плохо, как с Олегом? Или жалеешь, что согласился выйти за меня? Может, мы поторопились? Считаешь, нам не стоит жениться? Не знаю. Может, не стоит. Даша! Даша, подожди. Даша, это правда? Вы расстались с Женей? Угу. Почему? Не люблю его больше. Глупости, это неправда. Правда. Может, он к Рите вернется. Ее бойфренд бросил. Вот полноценная семья теперь Он не будет. хочет к ней возвращаться. Он тебя любит. И хочет быть с тобой, жить с тобой, понимаешь? А мне жить осталось всего ничего. Я не хочу, чтобы он со мной оставался просто так, из жалости. Да что случилось? Даша! Мама моя от рака умерла. 2 недели у меня уже те же симптомы. И не надо, пожалуйста, никому ничего говорить. Подожди. Ты обследование проходила? Так все ясно. Поздно уже что-то делать, Нина. Ты что? Я тебе дам поздно! Ну что? Даш, что, так плохо, что ли? Я не больна, Нина. Я беременна. Ты же не можешь. Вот я сама не знаю, как так получилось. Ой, дочка, что ж ты плачешь-то? Нина, что дальше делать? Как Нина, Женя уволился, совсем уехал. Нина, он уехал вообще из города, я дозвониться к нему не могу. Алло? Валерчик, любимый, страдалец наш там не рядом? Да, они только массаж закончили, понятно? Ну вы там сядьте оба, у меня для вас новости хорошие. Я перезвоню тебе потом. Дашка! Идут, идут.
Начало хорошее. Ведь у нас далеко. Что, все готовы? 3-4. Ну-ка, пошли.